감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들 구속하시고 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас и сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией. 또한 주님의 말씀으로 저희를 인도하여 주셔서 И 감사합니다. также благодарим, что Ты ведешь нас в этой жизни Словом Твоим. 언제나 순종함으로써 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, чтобы всегда мы могли соблюдать Слово Твое, Боже, и тем самым угождали Тебе. 특별히 저희 모임 가운데 함께 하시고 저희에게서 성령의 역사가 끊어지지 아니하도록 늘 일깨우시고 은혜 베풀어 주시옵소서. Особенно, Господь, пребывая в Петербургской церкви, чтобы дело, действие Духа Святого не прекращалось в этой церкви, а нам всем, Господь, дай бодрствовать. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 Благодарим, что 감사합니다. этот воскресный день собрал нас в одном месте всех. 오늘 또 오직 주님의 말씀으로 그리고 교제를 통해서 새로운 마음과 새임 얻도록 주장해 И также, 주시옵소서. Господь, действуй так, чтобы через Слово Твое Божие, через общение мы обновились духом. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 몸된 교회를 더욱더 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. И меняй, Господь, всех тех отсутствующих сегодня, чтобы где бы они ни были всегда, чтобы у них оставалось это стремление, желание быть церковью, являющейся телом Христовым. 주 예수 И во 그리스도의 имя 이름으로 нашего Господа 기도드립니다. Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 누가복음 Давайте 찾겠습니다. откроем от Луки, 누가복음 12장입니다. 12 глава от Луки. 예, 누가복음 12장 54절부터 59절입니다. С 54 по 59 стихи, страница 82. 12 глава с 54 и до конца. 82 страница. Давайте вместе будем читать. «Сказал же и народу, когда вы видите облако, поднимающееся с запада, тотчас говорите, дождь будет, и бывает так. И когда дует южный ветер, говорите, зной будет, и бывает. Лицемеры, лицо земли и неба распознать умеете, как же времени сего не узнаете? Зачем же вы и по самим себе не судите, чему быть должно? Когда ты идешь с соперником своим к начальству, то на дороге постарайся освободиться от него, чтобы он не привел тебя к судье, а судья не отдал тебя истязателю, а истязатель не ввёр тебя в темницу. Сказывай тебе, не выйдешь оттуда, пока не отдашь и последние полушки». 예, 누가복음 12장에는 중요한 가르침이 풍성하게 들어 있습니다. Вот Евангелие от Луки содержится в полноте, да, очень важное учение. 그래서 찬찬히 읽고 묵상해 보면 인생과 신앙생활에 귀중한 교훈을 얻을 수 있을 겁니다. Когда мы будем внимательно читать эту главу, да, мы сможем получить какие-то очень важные уроки для нашей жизни, для духовной жизни христианской. 짧게 말하면 Короче, 하나님 나라의 교훈을 담고 있어요. а здесь содержится вот учение касаемо Царства Небесного. 그리고 말씀하시고자 하는 것은 하나님 중심으로 살아가야 된다는 얘기입니다. И что здесь хочется сказать, что на самом деле, что мы должны жить, чтобы в центре нашей жизни было Слово, был Господь. 어떻게 하나님 중심으로 살아갈 것인가? То есть как можно жить так, чтобы в центре нашей жизни был сам Бог? 간단하게 한번 Давайте 보죠. кратко мы рассмотрим. 자, 1절에 보면은 12장 1절입니다. 12 главе 1 стихе, 자, 2절에 нет, 보면은 во 2 стихе, 자, 바리새인의 누룩 곧 외식을 주의하라 그랬죠. нет, у нас в 1 стихе говорится, берегитесь закваски фарисейской. Да? 여기 바리새인은 잘못된 가르침을 가지고 있었습니다. Вот у фарисеев было неправильное учение. 율법을 지키는 선행으로 천국에 갈 수 있다는 가르침을 가지고 То есть у них 있었어요. учение заключалось в том, что нужно соблюдать законы, совершать добрые дела и войдешь в Царство Небесное. 거짓된 가르침이죠. То есть это ложное учение, да? 그리고 И? 그들은 거짓 선생이었던 И 겁니다. они также были лжеучителями, получается. 그래서 외식과 위선에 빠졌어요. То есть они пали в лицемерие, во что-то показное. 하나님의 말씀보다 자신들의 의견을 더 높이 세웠지요. То есть они выше ставили не Слово Божие, а свое мнение личное. 인간의 유전과 전통을
높게 То есть 생각했습니다. они возвышали человеческие предания, традиции. 그 누룩입니다. Это закваска. 성경에 바리새인의 누룩, 사두개인의 누룩, 헤롯의 누룩을 조심하라 И 그랬잖아요. поэтому записано, что в Библии написано, чтобы береглись вот этой закваски книжников, фарисеев и Ирода. 자, 누룩은 성경에서 죄를 얘기합니다. Библия закваска указывает на грех. 혹은 잘못된 가르침을 얘기합니다. Либо здесь говорится о неправильном учении. 우리가 교회 가운데서 신앙생활을 할 때에 분별해야 되는 것이 있는데 Вот когда мы живем в духовной жизни при церкви, да, мы должны уметь что-то различать. 거짓된 가르침을 주의해야 Мы 됩니다. должны остерегаться лжеучения. 즉 성경과 다른 가르침을 받아들이면 안 된다는 То 얘기입니다. есть имейте в виду, что не надо принимать учение, которое отличается от Библии. 그런 것들을 가르치는 사람은 거짓 선생이다. Если человек так учит, значит, он относится к лжеучителю. 거짓 선생의 뒤에는 누가 А 있겠습니까? вот за этим лжеучителями кто стоит? 보이지 않는 곳에 마귀의 역사가 있다는 Что 거예요. имейте в виду, что невидимо, но там есть действие дьявола. 그래서 교회 가운데서 죄와 거짓된 가르침, 죄에 빠지지 않도록 해야 되고 거짓된 가르침을 받아들이지 않도록 할 필요가 있다는 겁니다. Поэтому стоит особое внимание уделять церкви, да, чтобы люди не пали в грех, чтобы не следовали за лжеучениями. 자, 4절에 И 보면은 вот в 4 стихе. 자, 4절, 5절 한번 Давайте 읽어볼까요? вместе прочитаем 4-5 стихи. «Говорю же вам, друзья мои, не бойтесь убивающих тело и потом не могущих ничего более сделать. Но скажу вам, кого бояться, бойтесь того, кто по убиении может ввергнуть в гиену. Ей, говорю вам, того бойтесь». 신앙생활을 하는 가운데 우리를 두렵게 하는 사람과 두렵게 하는 일들이 있어요. Вот когда мы живем в духовной жизни, да, есть люди, которые дают нам страх какой-то, да, и есть такие дела, чего мы боимся, чего-то страшимся. 우리를 반대하는 것을 넘어서서 핍박을 하는 사람들이 있다 그 말이에요. Вот есть те люди, которые помимо того, что преследуют нас, и делают так, что вот мы подаем какое-то искушение. 그래서 그런 사람들을 두려워하지 말라 그랬죠. И, в общем-то, ну, сказано, что не надо бояться таких 그래서 두 людей. 번째는 두려워하지 말라. Вот поэтому здесь сказано, не бойтесь того. 어떤 어려움이 생기더라도 두려워하지 말라는 겁니다. То есть имейте в виду, что какие бы трудности ни возникли, не надо бояться. 정말로 우리가 두려워하고 공경해야 될 분은 누굽니까? На самом деле, кого мы должны страшиться, уважать, быть в страхе? Кого? 우리를 핍박하는 사람들이 할 수 있는 것은 우리를 죽이는 데까지밖에 나가지 못합니다. Вот те, которые преследуют нас, они докуда могут дойти? Могут только убить нас, да, и все. 근데 그 이상은 못 Но 하잖아요. больше они ничего не смогут. 근데 하나님은 달라요. А Бог-то отличается. 우리를 죽일 수도 있고 영원한 지옥 형벌을 줄 수도 있잖아요. Он может и убить нас, и может вергнуть нас в вечное 그래서 наказание. 죽인 후에 지옥에 던져 넣는 По убиению 권세 있는 그를 두려워하라. 정말로 사람이 두려워해야 될 존재는 바로 하나님이시다 그 말이에요. может вергнуть в гиену, то есть смерть, да, вот поэтому более всего мы должны бояться какую силу? Силу Божию, Бога 그래서 должны 우리를 бояться. 핍박하는 사람을 두려워할 필요가 없다. Не надо бояться того, который преследует нас. 정말 우리가 인생에서 두려워해야 될 분은 바로 하나님이시지 않느냐 그 말이에요. И сказано, что на самом деле кого мы должны бояться в этой жизни? Конечно, Бога. 그다음에 13절부터는 이제 어리석은 부자의 비유가 С 나오잖아요. 13 стиха идет притча о неразумном богаче. 거기 15절에 이 비유를 하신 이유가 나와 В 있어요. 15 стихе приводится причина, почему он приводит эту притчу. 15절에 В 보면은 15 стихе. 삼가 모든 탐심을 물리치라 그랬어요. Смотрите, берегитесь любостяжания, написано. 하나님 보실 때 성공적인 인생을 살려면 어떻게 해야 되는 거죠? То есть в глазах Бога, чтобы прожить вот успешную жизнь, что нужно делать? 탐심을 물리치라. Беречься любостяжания, то есть жадности. 쉽게 얘기하면 Другими словами, 돈을 쫓아 따라서 살아가지 말아라 그 말이에요. 돈을 имейте в виду, 따라서. не беги, не будьте сребролюбивы, не следуйте за деньгами, не живите так. 돈을 따라서 살아가면 그 인생은 반드시 실패하게 돼 있어요. Обязательно человек претерпит в своей жизни, да, вот это поражение, если будет следовать за деньгами. 사람들은 돈을 따라서 대부분 살아갑니다. 세상 Большинство людей в 사람들은. этом мире, да, они живут, следуя за деньгами. 이건 Да? 탐심이에요. А это и 탐심. есть как раз любостяжание. 성경은 우리에게 분명히 말합니다. Библия нам четко говорит, 있는 것으로 지족하라 그랬어요. то есть 있는 것으로. довольствуйся тем, что есть.
그리고 우리의 먹고 사는 것은 주님이 다 약속을 해주셨잖아요. Обещал же, что позаботится, что нам есть, во что одеваться. 의인이나 의인의 후손은 결코 굶어 죽지 않을 거라고 다윗은 자기의 경험을 И 얘기합니다. Давид рассказывает о своей жизни, об опыте, да, что он не видел, что праведник, да, умирал от голода. 그다음에 탐심에 속하는 것들이 또 있지요. А вот есть еще то, что относится к любостяжанию. 대표적으로 여기서는 지금 돈에 대한 얘기인데 Здесь приводится пример, что это отношение как раз к деньгам. 권력을 따라 쫓아서 사는 것도 어리석은 Но 겁니다. также глупо, неразумно, когда человек следует, да, ищет какую-то власть и хочет жить. 또 한 가지는 А еще одну. 쾌락을 따라서 살아가는 것은 Человек, 어리석은 который 겁니다. увлекается всякими развлечениями и хочет так жить, тоже глупо. 이것은 하나님 앞에서 실패한 인생이라는 결과를 맞이하게 될 И в итоге 겁니다. он встретится с таким итогом, что Бог поставит вердикт, что твоя жизнь была пораженческая. 우리 그리스도인들은 А мы христиане. 죄에서도 해방이 되었지만은 Да, мы освободились от греха, 자, 율법에서도 벗어났지만 также освободились от закона. 그 다음에 또 벗어나야 되는 게 А 뭐예요? еще от чего мы должны освободиться? 돈에서 조금 벗어나야 돼요. 돈. Вот это от власти денег, от 돈의 노예가 зависимости. 되면 안 Не 됩니다. надо быть зависимым от денег, быть рабом. 소득이 적어도 Пусть будет мало приход 그 소득이 какой-то. 의를 겸하면 그게 하나님이 기뻐하시는 일이에요. Но если этот приход получили правильным образом, это будет угодно Богу. 그래서 돈을 쫓아서 사는 것은 지극히 어리석은 인생이다. Поэтому очень такая глупая жизнь, когда человек всю жизнь прожил в погоне за деньгами. 자, 22절 보시면은 В 22 стихе читаем. «И сказал ученикам своим, посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть, ни для тела, во что одеться». 자, 염려하지 말라 그랬어요. Вот 염려하지 말라. заботьтесь, 먹고 сказано. 사는 문제 때문에 염려하지 Не 말라는 거예요. заботьтесь о том, что поесть, попить. 자, 어때요? 염려 안 하셔요? Как насчет вас? Вы не заботитесь? 이 땅에 살면서 염려가 되기 때문에 염려하지 말라고 얘기한 거예요. Видимо, от того, что мы живем в этой жизни, это естественно, мы заботимся, поэтому сказано, не заботьтесь. 4절에 두려워하지 말라 그 말은 사회 안에서 우리가 세상 안에서 두려워할 일이 없다는 얘기고 Вот 4 стихе, не бойтесь, да, имейте в виду, что живя в этом мире, нам нечего бояться. 자, 염려하지 말라. 이거는 개인의 삶 속에서 염려하지 말라는 것이 하나님의 뜻이에요. И также, что не заботьтесь, это означает воля Божья заключается в том, что мы не заботитесь об этой личной 그래서 жизни нашей. 먼저 하나님의 나라를 И 구하라. прежде всего ищите же Царство Божие. 나는 하나님의 일을 합니다. Вот я Божье дело совершаю, 그리하면 이 모든 것을 너희에게 да, 더하시리라. и это тогда все приложится вам. 하나님은 내 일을 하시는 거예요. То есть, а Бог 내게 делает 필요한 일을 уже 하셔요. нужное для меня дело Бог совершает. 이건 약속이기 때문에 Это же завет Бога. 조건을 지켜야 돼. 조건을. Но нужно единственно соблюдать условия. 먼저 하나님의 나라, 그의 나라와 그의 의를 구하는 일 속에 내가 있어야만 이 모든 것을 하나님께서 더해 주시는 건데 Прежде всего, воли Божией, и тогда все приложится. 자, 그리스도인이 되는 순간, 거듭난 То есть 순간 момент, когда мы рождаемся свыше, становимся христианами, 이제 시간이 좀 지나면 알게 되겠지만은 со временем мы уже узнаем, 나는 이 세상에서 부자 되기는 틀렸구나. ты понимаешь, приходишь к выводу, мне никогда уже не стать богатым в этом мире. Да? 아예 처음부터 그렇게 생각하고 살아야 То есть 돼요. с самого начала вот такую установку себе давайте и живите. 그래서 내게 있는 작은 것들을 기뻐하고 하나님께 감사하는 이런 삶을 살아가게 돼 있는 Я 거예요. понимаю, что теперь буду жить, довольствуясь тем, что у меня есть, даже самое маленькое, благодарю Бога. 그것이 우리의 기쁨이에요. А это и есть наша радость. 작은 것에 충성하라 И 그랬잖아요. сказали 작은 же, 것에. будьте верны в малом. 우리는 큰 일을 할 수 있는 존재가 Мы 아닙니다. такие люди, которые можем совершать великие дела 자, 그래서 какие-то. 어찌됐든 하나님의 나라를 구하라. Итак, прежде всего ищите Царство Божие. 35절에 특별히 И особенно в 35 자, стихе. 35절 이하부 35절 Давайте прочитаем с 35 стиха. 볼까요? 예, 읽어봅시다. Давайте начнем. Да будут чресла ваши припоясаны и светильники горящие. 자, 허리에 띠를 띈다. То есть чресла ваши припоясаны. Пояс какой-то 이거 надевать на 어디에서 나오는 спину. 말이에요? Где-то знакомые слова, где вы читали. 배경이 То есть какой тут ход рассуждения? 출애굽할 때에 Вот когда был как раз исход, 애굽 빠져 나올 때 어떻게 когда 해요? совершался исход из Египта, что нужно было делать? 양의 피를 문설주에 바르고 Значит, кровью агнца помазать перекладины, 그 다음에 косяк, 허리에 띠를 탁 띠고 신발 신고 а затем припоясаться, да, и потом надеть обувь, 명령 обуться. 떨어지면 바로 애굽을 떠나는 거예요 И 지금. когда
как только будет указание, чтобы тут же оставить Египет. 우리가 그런 상태 속에 있다는 То есть мы 겁니다. тоже находимся в таком 그래서 состоянии. 허리에 띠를 띠라 단단히 준 마음의 준비를 하라 그 То есть 말이에요. припоясаться через это означает будь готов, чтобы 그다음에 исполнять всякие решения. 등불을 켜라 그 말은 무슨 말이에요? А что означает, чтобы светильники были ваши горящие? 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길의 Слово 빛이니이다 Твое, 그랬으니까 свет стезе моей, да, вот свет ногам и свет стезе моей. 우리가 세상 살 때에 Когда мы живем в этом мире, 주님 오시는 시간에 산다고 이렇게 생각을 하는 то 거예요. есть мы живем с таким настроем, что мы живем в то время, когда вот Господь придет. Да? 마음을 단단히 딱 Поэтому мы 먹고 также крепко припоясываем свое сердце. 등불은 항상 사람 앞에 두는 А 겁니다. светильник, он же всегда перед человеком ставится. 말씀을 따라서 순종하고 살아가는 То есть 거예요. мы живем в послушании Слова Божьего. 그런데 исследуем. 자, 앉아 있으라, 누워 있으라, 서 있으라. 성경 어떻게 돼 있습니까? Но вот здесь из трех глаголов, как в Библии написано, сидеть, стоять, либо лежать. Как 어떻게 돼 нужно 있죠? нам? Какую позицию мы должны 서 всегда 있으라죠. занимать? 서 있으라. Стоять мы должны, 왜? да? 앉아 있으면 세상에 주저앉아 있으면 안 되는 То есть мы 거예요. не должны вот так присесть навечно в этом мире, и все, это невозможно, 세상에 нежелательно. 세상에 완전히 누워 있어도 안 되는 И 거예요. также нельзя полностью лежать в этом мире. 그러니까 소돔성에 들어가는 롯하고 아브라함의 큰 차이점 중에 하나는 Причем большая разница между Содомом, который оказался, между Лотом, оказавшимся в Содоме, и Авраамом. 아브라함은 텐트 장막을 치고 살았어요. Вот Авраам, да, построил себе вот кущу, да, вот этот тент и жил, да. 언제든지 거두고 떠날 да, 준비가 돼 있는 чтобы он 거예요. всегда 이게 서 был 있는 готов, 겁니다. шатер строил, чтобы быть всегда готовым собрать его и отправиться. 자, 그런데 너. 소돔은요, А вот 롯은 А Лот, 소돔성에 들어가서 집을 짓고 он 살았다 그 построил 말이에요. себе жилище в этом Содоме и жил в этом доме. 여러분 집 있는 분이 있고 없는 분이 있을 Вот среди 거예요. вас есть те, на которые имеют жилище, которые еще не имеют. 자, 집이 있으면 어때요? И когда есть свой дом, как? 집이 жилище. 있으면 여기서 오래오래 산다는 마음이 딱 생겨요. Ты же живешь с таким настроем, что будешь долго жить в этом доме, так ведь? 근데 집이 없으면 А когда нет жилища своего, 아렌다 했어요. арендуем там. 주인이 언제 나가라고 할지 몰라요. Хозяин в любой момент может появиться и 그러니까 попросит освободить, да? 뭐 거기다가 많은 거를 И мы не 사둘 수도 можем 둘 수도 заполнить 없어요. этот дом своим товаром, невозможно 그러니까 где-то 필요한 оставить. 최소한의 것들을 가지고 있는 Самое 겁니다. необходимое имею в этом арендованном квартире или дому. 우리 삶을 돌아보세요. Вы посмотрите на свою жизнь. 우리 너무 많은 것을 가지고 있어요. 너무나 많은 것을. Иногда мы слишком много, что мы имеем, чересчур много, 저부터 включая меня. 너무 많이 가지고 있어요. 아무리 봐도. Да? Как бы ни посмотрел, слишком много чего ты 자, держишь. 너무 많이 가지고 있으면 떠나기가 쉽지 않습니다. Когда слишком много 마음이 что имеешь, 마음이 нелегко 그 가진 것에 딱 붙들리게 돼 있거든요. оставить это место, поскольку твое сердце уже привязано к этому всему. 언제든지 떠날 준비하라 그 말이에요. Но нужно обязательно быть готовым всему, чтобы в любое время оставить. 주님이 언제 재림하실지 모르니까요. Мы же не знаем, когда Господь Бог 그래서 придет во второй раз. 재림을 준비하는 마음으로 살아야만 되는 것이다. Поэтому нужно жить с таким настроем, что вот-вот Он грядет. 그다음에 41절에 보면은 В 41 стихе 두 청지기의 비유가 나오잖아요. вот как раз идет притча о двух вот этих управителях. 지혜 있고 진실한 청지기가 되라는 얘기예요. А что тут говорится, что мы должны быть мудрыми и благоразумными 청지기는 домоправителями. 주인의 것을 맡아서 관리하는 사람이잖아요. Домоправитель это тот, которому поручено что-то от господина, хозяина 그리고 своего. 필요한 곳에 이렇게 И он 분배하잖아요. управляет, и при необходимости он все 자, распределяет. 근데 지혜 있고 진실한 청지기가 돼서 어떡하라고요? 때를 따라서 양식을 나누어 주라, 먹을 네. 것을 나누어 주라 그 말이에요. Нужно быть все же верным, то есть мудрым, благоразумным домоправителем, и в свое время нужно распределять там пищу, хлеб там. 이 비유를 왜 Вот для чего 말씀하셨을까요? Господь приводит эту 뭐 притчу? 집에 있는 빵 나눠 주란 얘기입니까? Что 가난한 здесь имеет в 사람에게? виду, что если у тебя в доме есть хлеб лишний, раздавать нищим людям, 그게 нуждающимся? Нет, не об этом речь. 영혼의 사람의 영혼에 필요한 양식을 나눠주는 일을 해야 된다는 거예요. Имейте в виду, что ты должен распределять духовную пищу для каждого человека. 즉 복음 전하라 그 То есть 말이에요. имейте в 복음 виду 전하라. благовествуй. 우리는 하나님이 우리에게 복음을 맡기셨어요. Вот Бог поручил нам благую весть. Да? 청직입니다. И 복음의 청직이. и мы тоже являемся домоправителями благой вести. 다른 사람들에게 이 복음을 나누어 주라 그 말이에요.
Имеется в виду, иди, проповедуй другим 그러니까 людям. 주님 재림을 생각할 때 가장 급한 문제 우선순위 첫 번째가 뭐예요? И когда мы думаем, да, голодежи, вот эта мысль о втором пришествии Господа, прежде всего, что мы должны делать? Вот 복음을 전하는 일인 거예요. у нас в приоритете дело 그래서 благовествования. 내 일상의 삶 속에서도 우선순위 1번은 항상 복음 전하는 일이 돼야 Поэтому 됩니다. моей 순서 ежедневной 자체가 жизни 정확해야 돼요. я должен четко установить порядок. Приоритетом мне всегда это должно благовествовать. 그다음에 이제 49절부터 И 보면은 вот 49 стиха дальше. 예수님이 내가 불을 땅에 던지러 왔다 Иисус 그랬어. 불. говорит, что я пришел не извести огонь на 자, землю. 무슨 불이요? Что за огонь? 이 불이 이미 붙었다 И 그랬거든요. говорит, что этот огонь уже разгорелся. 주님이 던지신 이 возгорелся. 불이 뭐예요? И вот огонь, который пришел Господь возвести, извести на землю, что это за огонь? 예수님이 가는 동네마다 복음을 전했다고 돼 있잖아요. Ведь сказано, что когда Иисус ходил по селениям, везде Он проповедовал. 그래서 복음의 불입니다. Поэтому 복음의 это 불. огонь благой вести, благовествования. 이미 붙었다면은 내가 무엇을 원하겠느냐 그 말이에요. И Он говорит, если Он уже возгорелся, что бы я еще желал бы? 불이 활활 더 잘 타는 거예요. Когда вот огонь разгорается очень хорошо. 그래서 내가 받을 세례가 있다 И Он 그랬어요. говорит, что крещением должен я креститься. 그래서 불이 잘 타기 위해서 Для того, чтобы огонь хорошо 나는 возгорелся, 십자가를 향해서 간다 그 Он 말이에요. говорит, что я иду в сторону 여기 креста. 내가 받을 세례 그랬잖아요. Он говорит, что крещением я должен креститься. 자, 예수님은 이미 세례 요한에게 요단강에서 세례를 받으셨잖아요. Хотя Иисус, да, уже Он был крещен, крестился от Иоанна Крестителя, да, на 그런데 Иордане. 내가 받을 세례가 또 있다는 А 거예요. Он говорит, что есть еще одно крещение, 자, которым должен креститься. 세례는 А крещение 예수님의 죽음과 부활의 그림자거든요. это же олицетворение смерти и воскресения Иисуса Христа. 그럼 Да? 예수님이 받을 세례는 뭐예요? Тогда о каком крещении Иисус говорит? Какое? 십자가에 달리셔서 피 흘리고 돌아가시는 거예요. Быть 죽음. распятым на кресте, пролить кровь и умереть. То есть имеется в виду смерть его. 사흘 만에 다시 부활하는 Да? 겁니다. И на третий день он воскресает. 그런데 사람의 몸을 입으셨기 때문에 Но поскольку был человеческой плоти, он 받을 плоть, 세례를 생각하면 마음이 답답하신 но 거예요. ему было очень тяжко, чисто по-человечески, когда он подумал об этом 그래서 крещении. 예수 그리스도는 복음의 불을 던지러 이 세상에 И поэтому 오셨다. Иисус пришел на эту землю извести огонь 자, 이런 благовествования. 긴박한 얘기라고 있는 겁니다. И здесь 긴박한. говорится очень такой напряженной ситуации, 왜? да? 때가 차고 сейчас- 하나님의 나라가 가까웠기 때문에 지금 이 얘기를 하는 Почему он 거거든요. так говорит? Поскольку исполнилось время, да и приблизилось Царство Божие. 자, 그다음에 이제 오늘 우리가 읽었던 본문 얘기가 Затем 나와요. уже переходим к нашему основному тексту, который прочитали. 오늘 빼째르 날씨가 아주 Сегодня у вас в 좋습니다. Петербурге прекрасная погода, 심지어 덥기까지 и более 합니다. даже жарко. Более 보세요. того. 얼마나 날씨가 좋은지 Смотрите, какая прекрасная погода. мы 가는 говорим. 거리마다 예쁜 Да, 꽃들이 и уже 피어 있고 цветы, 민들레가 да, 가득해요. ромашки, то есть эти одуванчики, то есть прямо желтенькие у вас расцвели. 저는 봄에 민들레가 피는 거를 보면은 Я когда весной смотрю, как расцветают эти одуванчики, 러시아는 민들레의 영토구나. я понимаю, что вся территория России это территория, покрытая этими одуванчиками. 우리 복음이 이렇게 러시아에 Вот 가득하면 если 얼마나 бы 좋을까? вот эта 이렇게 благая 피어나면 весть 얼마나 вот 좋을까? так бы наполнила бы всю Россию и расцвела бы, как было бы замечательно. 하나님이 우리에게 이런 날을 주셨으면 좋겠다. Как хорошо было, если Бог дал бы нам такую погоду. 믿음의 всегда. 민들레의 영토가 아니라 복음의 영토가 되기를 바라는 마음이 올라오거든요. Появляется вот это желание, чтобы это вместо территории, покрытой одуванчиками, Россия была покрыта благой вестью. 자, 구름이 서쪽에서 일어나면 Если, допустим, облако запада мы видим поднимается, 소나기가 오겠다. говорит, дождь будет, ливень будет там. 자, 남풍이 불면 А когда 따뜻해지겠다는 дует 거예요. южный ветер, 더워지겠다. будет зной будет. 사람들은 날씨에 몹시 민감합니다. То есть 그죠? люди очень чувствительны к переменам погоды, так? 아마 빼째리에 살면은 наверное, 날씨 каждый 오늘 себя- 날씨가 어떨까 많이 살펴보지요 미리. В Петербурге вы заранее смотрите прогноз погоды, какая погода будет сегодня, 우산을 да? 가지고 나가야 될지 Либо с зонтиком надо 그냥 나가도 идти, 되는 можно 건지. без зонтика идти. 오늘 선글라스를 끼고 либо 나가야 очки 되는지 солнечные 없어도 되는 взять, 건지 или 뭐 без них 등등. обойдусь и так далее. 오늘 바람이 많이 불까 적게 불까 Будет сегодня сильный ветер, либо вот умеренный. 이제 이런 것들을 아주 민감하게 То есть 생각하잖아요. мы очень чувствительно думаем об этом. 날씨는 그렇게 민감하게 살펴보면서 То есть вот так вот очень чувствительно, наблюдая за изменениями климата, погоды, 어찌하여 이 세대는 분변치 Иисус 아니하느냐. говорит, от чего же вы времени сего не 자, узнаете? 이게 무슨 То 말이겠어요? есть что он хотел сказать?
우리가 어떠한 시대에 살고 있는가는 왜 생각해 보지 않느냐 그 Почему вы 말이에요. не думаете о том, в какое время вы сейчас живете? 이건 우리가 살아가는 배경이거든요. То есть 시대적인 на самом 배경. деле, как в эту эпоху мы тоже живем 즉 сейчас. 주님의 재림을 눈앞에 두고 있다 그 То есть 말이에요, перед 지금. глазами у нас второе пришествие 근데 Господа. 가장 중요한 이 문제는 분별하지 않고 기껏해야 하늘의 날씨에 관심을 И 갖느냐는 вместо 거예요. того, чтобы распознать вот это время, самое важное для любого человека, мы начинаем тут смотреть, какая погода там 그러면 будет. 주님 오실 때가 가까운 이 시대에 Вот в это время, когда Господь вот-вот должен прийти, 중요한 게 뭐예요? что же является важным? 올바른 믿음이에요. 올바른 Чтобы 믿음. была правильная вера у нас. 하나님을 믿는데 Бывает так, что человек верует в Бога, 성경과 다른 믿음일 수도 а 있고 может быть, эта вера не будет отличаться от библейской веры. 그릇된 믿음일 수도 И, 있고 может быть, вера, она сошла с прямого пути, ложная вера 믿음도 какая-то. 다양하거든요. То есть разно бывает веры. 그래서 올바른 믿음을 가지고 있는가를 반드시 분별을 해야 되는 Поэтому 거예요. непременно мы 이게 должны 첫 번째입니다. первое распознавать, правильная ли у нас вера. 어찌하여 옳은 것을 분별하지 않느냐 그 말이에요. То есть как же вы не можете правильно уметь распознавать? 옳고 그런 게 무엇인지 왜 생각을 안 하느냐 지금 이렇게 얘기하고 То есть 있는 как 거예요. Иисус говорит, да почему вы не думаете, что правильно, что неправильно? 여러분 이런 생각들 하고 사셔요? Вы тоже так думаете, живете? 하나님이 작정하신 역사 속에서 내가 어느 때를 살아가고 있느냐? Вот Бог определил, да, всю историю, да, вот какую эпоху я сейчас живу. 마지막을 향해서 달려가고 있어요. Либо я бегу сейчас в сторону конца 그러면은 истории. 뭐가 올바른 것이냐? 그걸 딱 붙잡아야 되는 Тогда я 거예요. должен четко держаться за то, что же является правильным сейчас. 왜 그럴까요? Почему так нужно? 올바른 거를 붙잡지 않고 곁길로 가는 일이 많아지기 때문에 그러는 Почему я 거예요. так говорю? Потому что слишком много, да, часто бывает так, что люди не держатся за правильно, идут по неправильному пути. 자, 그래서 먼저 우리가 어떠한 시대 속에 살아가는가 이거를 먼저 살펴보려는데 И поэтому прежде всего мы хотим сейчас посмотреть, в какое время мы сейчас живем. 교회 시대 중에서도 마지막 교회 시대니까 Если взять время церкви, мы живем в последнее время церкви. 요한계시록 3장의 라오디게아 교회 시대를 살펴보면 될 거예요. Можно посмотреть, например, когда говорится о Лаодикийской церкви в 3 главе Откровения Иоанна. 마지막 시대 교회의 특징. И особенность этой церкви последнего времени. 그러면은 우리가 회복되어야 될 진정한 교회의 모습은 뭘까? Хорошо, вот в какую же настоящую церковь мы должны восстановиться? 어떤 Да? 모습일까요? Какой облик должна иметь эта церковь? 사도행전 2장의 초대교회의 모습을 살펴봐야 돼요. Нужно посмотреть, например, вот это ранней апостольской церкви, описано во 2 главе Деяний. 그래서 우리가 어떠한 모습이어야 되는가를 이문- 이렇게 기준을 두고 생각을 해볼 То 필요가 есть мы 있는 должны вот 겁니다. поставить вот этот критерий и понять, да, какой же облик церкви должен быть у нас, да, вот поразмыслить. 항상 그 교회가 부패했을 때 Когда было всегда вот это падение церкви, 하나님의 사람들이 일어나서 тогда появлялись Божьи люди, появлялись, 성경으로 돌아가자. и у них был призыв, давайте возвратимся к Библии опять, 초대교회로 돌아가자. возвратимся к времени первой церкви. 항상 이런 구호가 동일하게 외쳤어요. То есть всегда вот и провозглашался вот такой лозунг. 뭐 마틴 루터가 마틴 살던 루터. 시대에도 Во время жизни Мартина Лютера. 오직 성경으로 То 돌아가자는 есть у 거예요. него был призыв, возвращаемся опять только к 네. Библии. 많은 사람들이 하나님을 믿는데 성경에서 멀어져 있는 거예요. Потому что многие люди веровали в Бога, но они отдалились от 성경과 Библии. 다른 거예요. Что-то другое было, отличалось от Библии. 그리고 항상 И поэтому 초대 всегда 교회의 그 단순한 신앙으로 돌아가자는 거예요. был призыв всегда, давайте возвратимся, вот эту очень простую веру, которая была как раз в ранней церкви. 그들을 통해서 하나님이 얼마나 크게 역사하셨는가 하는 것들을 생각해 보라는 Чтобы 거예요. подумать опять, какое было огромное действие Бога через эти церкви. 그래서 우리가 살아가는 시대적인 배경이 라오디게아 교회 시대라는 거예요. И мы приходим к выводу, вот сейчас мы какое время живем, во время как бы очень схожее с Ладикийской церковью. 요한계시록 3장 Давайте 한번 посмотрим. 찾아봅시다. Откровение, глава 3. 요한계시록 3장 Страница 277, 3 глава. 14절에서 22절입니다. С 14 по 22 стихи читаем. 요한계시록 3장 14절에서 22절이니까 Откровение, глава 3, 함께 с 천천히 14 읽어봅시다. по 22 стих, поэтому давайте вместе медленно прочитаем.
И ангелу Ладикийской церкви напиши, так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, ни горяч, о, если бы ты был холоден или горяч. Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказывай. Итак, будь ревностен и покайся. Се, стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам есть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. 아시아 7교회에 말씀하시는 분은 예수 그리스도입니다. Кто говорил семи церквам, да, находящимся в Асии, это был сам Господь Иисус. 항상 1장에서 요한이 본 예수님의 환상 중에서 한 부분을 취해서 예수님을 설명합니다. То есть здесь описывается в первой главе, да, вот в каком облике предстал Господь Иисус перед Иоанном, да, и там берется одна черта этого облика, и на основе этого объясняется вот эта вот каждая церковь. 즉 이 교회가 본받아야 될 예수님의 모습입니다. То есть имейте в виду, что вот эта церковь должна как раз брать пример с данного облика Иисуса 그런데 Христа. 예수님을 아멘이시오 그래서 아멘. И когда Иисус говорит аминь, 아멘이 무슨 как 말이에요? говорит аминь, аминь что означает? 예, 그렇습니다. Да, да будет так. 예, Да? 진실합니다. Истинно, да будет так. 야 사글라스. Вот. 이런 말이에요. Вот эти слова. 자, 아멘이시오. 항상 하나님께 아멘 예 했던 거예요. То есть он всегда 예수님은. говорил, Иисус Богу говорил всегда аминь. 자, 근데 왜 아멘이라고 했을까요? А почему он говорил аминь? 마지막 시대가 되면 Когда наступает последнее время, 하나님을 믿는 사람들이 있고 есть верующие Бога люди, 교회는 많아지는데 교회당은 здание 많아지는데 церквей будет все больше. 뭐가 없어요? А чего нет? Что отсутствует? 그 중에서 Среди этого 정말로 하나님 말씀에 아멘하고 순종하는 사람이 보기가 힘들어요. очень сложно среди этих церквей увидеть людей, которые говорят аминь и соблюдают Слово Божие. 정말 Да? 적습니다. Действительно мало их. 그다음에 두 번째 모습은 충성되고 참된 증인 그랬잖아요. И второй облик, да, Иисуса Христа, это верный, истинный свидетель. 수많은 사람들이 교회당에 여러 교단의 이름으로 모였는데 뭐가 없어요? Вот сколько людей собираются разных конфессий, деноминаций, церкви, а чего у них нет? 충성된 증인이 없어요. Вот нет верных свидетелей. 자, 우리 증인이라는 말을 어디서 Да? 듣습니까? Ну, где слышим это слово свидетель? 사도행전 1장에 Деяний 1 главе. 성령이 너희에게 임하시면 Если Дух Святой придет к вам, 너희가 권능을 받고 вы примете силу 예루살렘과 유대와 사마리아와 땅 끝까지 и 이르러 будете 내 мне 증인이 свидетелями в 되리라. Иерусалиме, Иудее, Самарии и до края земли. Будьте свидетелями, да? 자, 증인이라 그랬어요. 증인. Сказано, будьте свидетелями. 그러니까 충성된 증인이 없다 그 말이 뭐겠어요? Что нет верного свидетеля, что это о чем говорит? 개인의 삶 속에서 복음을 전하는 사람이 드물다는 То есть 거예요. мало людей, которые в своей жизни бы благовествовали кому-то. 그리고 И 정말로 영생을 줄 수 있는 복음을 전하는 교회가 드물다 그 말이에요. мало вот этих 만나보기가 힘들어진다는 очень 얘기예요. сложно встретиться с церквями, где бы действительно бы говорили о благой вести, да, через что мы получаем жизнь вечную. 그래서 충성되고 참된 증인이 없는 То 거예요. есть нет верных истинных свидетелей. 자, 요한계시록 2장 13절 버가모 교회에 보면은요. Вот во второй главе Откровений, 13 главе говорится об Пергамской церкви. 충성된 증인 안디바라고 나옵니다. Там 안디바. говорится об Антипе, который был верным свидетелем. 버가모 교회도 좋은 모습은 아니었지만은 Конечно, можно сказать, что Пергамская церковь не представляла что-то хорошее. 그런데 только, 거기에는 그래도 극소수의 충성된 증인이 но все 있었어요. равно хоть мало их, но были верные свидетели в этой 근데 церкви. 마지막 때가 되면
А когда наступают последние времена, 진실하고 충성된 증인 자체를 만나보기가 너무너무 어려운 거예요. очень сложно будет найти вот настоящих, истинных, верных свидетелей. 그래서 여기저기를 다녀봐도 Будешь ходить туда и там будешь. 진리의 말씀을 전하는 곳을 성경과 일치된 그 말씀을 전하는 곳을 만나기가 정말로 어렵게 되는 И 겁니다. действительно сложно найти то место, где проповедовало настоящее Слово Божие. 그래서 주님 오실 때가 되면 여기저기를 다 다녀봐도 То есть когда с приближением второго пришествия Господа, ты можешь ходить 말씀을 만나기 어렵게 돼 있어요. туда и сюда, но сложно будет встретиться с Словом. 우리 계시록 잡아두시고 Оставьте здесь закладку в Откровении. 아모스 성경 Давайте 8장입니다. откроем Амоса книгу, 8 главу. Амос, глава 8. 12절입니다. И 12 стих. 11절 Страница 12절 읽어보겠습니다. 895 страница. Амос, глава 8. 11절 12절 11-12 стихи. Читаем. «Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод, не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних, и будут ходить от моря до моря, и скитаться от севера к востоку, ища слово Господне, и не найдут его». 전 세계적으로 물이 점점 없어집니다. Вот по всему миру все меньше сейчас запасов воды, да, сокращаются они. 그거 아셔요? Знаете вы об этом? 우리 러시아는 Вот что касается России, 이런 어려움들을 전혀 겪지 않고 있지만 абсолютно не проходит через эти трудности нехватки воды. 여러분 TV 보면은 아프리카 Да? 사람들 Когда мы смотрим по телевидению, как африканцы, 아침에 눈 да, 뜨면 물 как утром 들어가요. открывают глаза, берут вот эти бидоны, идут за водой. Далеко там расстояние. 그러니까 하루 일상이 물 들어갔다가 돌아오는 거예요. То есть такое 반복적으로. расстояние у них бывает уже целый день, они ходят только туда за водой. И потом 점점 더 물이 줄어들고 있습니다. это говорит о том, что сокращаются запасы воды. 지금 이제 기후 변화 때문에 가뭄이 든 나라도 많잖아요. А сейчас из-за изменения климата много стран, где вообще засуха. 참 묘하게 이 지구상에 Да. 물이 점점 줄어들고 Что 있어요. удивительно сейчас, все меньше и меньше объем запаса воды на этом земном 이런 шаре. 자연 현상은 И вот это вот природное явление 사실 영적인 현상과 Да. 관계가 있어요. имеет отношение на самом деле к духовному, 자, да, 마지막 시대가 되면은 явлению. То есть в последние времена 성경에 물을 말씀에 자꾸 비교하잖아요. часто вот в Библии, да, вода сравнивается со словом. 마지막 때에 하나님이 기근을 땅에 보내겠다. И тут сказано, что в последние времена я пошлю на землю голод, Бог 물이 говорит. 없다는 거예요, 물이. То есть не будет воды. 그러면서 여호와의 말씀을 듣지 못한 기근이다 그랬어요. Но написано, что это будет жажда слышания слов Господних. То есть люди не хотят слушать слово. 생명의 말씀을 들을 수가 없는 거예요. Невозможно будет услышать слово жизни. Так? 설교는 А проповеди 우리가 인터넷만 켜면 스마트폰만 켜면 얼마든지 들을 수 있는데 сколько угодно, любой может 다양하게 услышать, 들을 수 да? 있는데 разные проповеди, как только включаем интернет, там, смартфоны. 생명의 말씀을 만나기가 А вот 어렵다는 거예요. сложно встретиться со словом жизни. 자, 이게 문제거든요. Вот проблема в 그래서 этом. 이 바다에서 저 바다까지 북에서 동까지 비틀거리면서 하나님 말씀을 구하려고 달려다니는데 못 찾는 И 거예요. будут ходить от моря до моря, и скитаться от севера к востоку, ища слово Господне, и не найдут его. 여러분 이게 무슨 То 말이겠어요? есть, смотрите, это о чем говорит? 성경대로 복음을 전하는 설교자들이 점점 없어져요. 교회가 거의 없어요. меньше или почти нет в церквях людей, 뭐 таких проповедующих. 우리만 전에 또 이런 독선적인 얘기를 하는 것이 아닙니다. Слово Божие именно по Писанию. Я при этом не говорю, что только мы доносим истину. Да? 우리만 전하면은 하나님이 좋아하시겠습니까? если 우리 только- 말고도 있으리라고 우리가 짐작합니다. То есть, если бы мы говорили, что только мы проповедуем Слово Божие, вряд ли это было бы угодно Богу, Он бы не обрадовался. 그 Было 있어야만 бы 되는 거고요. 그게 хорошо, 하나님께 영광인 чтобы 거고요. побольше было таких церквей, да, это было бы во славу 그런데 Бога. Но 없다는 거예요. мало, нет. 우리가 их почти. 유튜브에서요. Вот в Ютубе, допустим. 어떤 유명하다는 목사님 혹은 교회 있잖아요. Вот здесь мы слышим, допустим, видим, да, пастор очень известный, либо церковь его известна очень. 너나 나나 할 것 없이 다 유튜브에다가 올려놓으니까 너무너무 많아요. Слишком много таких проповедей, все в Ютубе хотят это 자, выложить. 말은 매끈해요.
И говорит очень гладко так. 여러분 проповедующий, 설교만 да. 듣고 사람 판단하지 마세요. Но слушая только проповеди, да, не будем давать оценку этому проповеднику. 자, 뭘 понимаете? 확인해야 될까요? Что вы должны проверить? 설교는 아무 문제가 없고 좋을 수 있어요. Проповеди, может быть, там нет никаких проблем. Это может быть хорошая 러시아 проповедь. 말도 아주 훌륭하게 할 수 있고 교양 있게 할 수도 있어요. Проповедующий говорит на прекрасном русском языке, очень 자, 그런데 사도 바울이 воспитанный. 뭐라 그래요? Но Павел-то что говорил? 내가 아름다운 말로 전하지 않는다 Что он 그랬어요. не говорит, что он проповедует прекрасными словами там. 십자가의 도만 전한다 Он 그랬잖아요. говорил, что проповедует только слово о кресте. 아름답게 да? 말하면 우리의 마음을 끄는 것은 사실이지만 Да, действительно, когда говорят прекрасными словами, это может 어떤 привлечь 어떤 нас. 설교가 좋고 마음에 들 수도 있지만 Какие-то церкви, проповеди могут быть хорошими, они могут нравиться нам. 여러분 조금만 더 수고하세요. Но тут немножко вам нужно еще потрудиться. 어떻게 수고해야 В 될까요? каком плане 뭐 한 가지 потрудиться? 방법. Вот я вам даю один способ. 그 교회 사이트를 가보세요. Вот откройте сайт этой церкви, где трудится 설교만 данная 듣지 말고 проповедь. 그 교회 사이트를 Не 들어가 только 보세요. проповедь слушайте, но зайдите в сайт этой церкви. 그러면 где 뭘 да? 볼 수 있어요? Что вы там можете увидеть? 자, 이 교회가 Насколько эта церковь 복음 전하는 것을 중심으로 да, 하고 있느냐? стоит на том центре, чтобы благовествовать. Есть ли у них это 아니면은 направление? 내부적으로 자기들끼리 사랑하는 Либо- 쪽으로 자리를 잡고 있느냐? Они думают только о себе, да, чтобы только самим внутри собираться, проявлять любовь друг к другу. 뭐 굉장히 조직적이에요. То есть очень организованная 이런 것도 церковь. 있고 저런 Да? 것도 있고 Есть всякие вот эти 뭐 вот подразделения. 부부를 и 위한 это, 말씀도 и то, 있고 слово 뭐 для супруга, 학생들을 위한 말씀, для 어린이를 школьников, 말씀, для 뭐, детей 뭐 слово. 어떤 고통을 당할 때는 Да. 어떻게 해야 되고 막 있는데 Всякое там учат, чему там психологическая проблема, когда тебе тяжко, что нужно делать. Все рассматривает. там. 뭐가 없어요? А чего нету? 복음을 어떻게 전하는지. Как же проповедовать благую весть, как донести эту 복음을 благую 전하는 весть? да? 생명 있는 교회라면 Вот если бы это была бы церковь, где есть жизнь, где проповедуют благую 그 весть, 복음을 어떻게 전하고 있고 하는 것들이 분명하게 있어야 되는데 тогда четко они должны сказать, как они проповедуют благую весть. 유명하다고 하는 목사님들, Вот 러시아어로 если 설교하는 목사님들 교회를 들어가 보면 Когда посмотришь, да, зайдешь на сайт церкви, да, вот тех пасторов, которые считаются известными, 이게 которые 어떻게 된 говорят, 일인지 복음 중심이 아닌 거, 복음 중심이 на 아닌 거예요. русском, ты видишь, что эта церковь не стоит на благовествовании, на благой вести. 이거 어떻게 이해해야 되죠? Поэтому как понимать это все? 자, 이것이 바로 문제예요. Вот в этом как раз и кроется 그런 проблема. 본질적인 문제를 보지 못하고 Когда ты не видишь существенной проблемы, 이 설교 좋다, 저 а 설교 говоришь, 좋다. вот эта проповедь хорошая, та проповедь хорошая, 근데 но 그 설교가 насколько эта проповедь 내 삶에 어떤 변화를 일으키느냐 그 말이에요. может повлиять на меня, чтобы у меня были какие-то изменения в моей жизни. 하나님 말씀대로 살아야 되겠다는 마음을 줄 수는 있는데 Может быть, дают эти проповеди желание жить по Слову Божьему, 생명의 말씀을 전하는 데까지 나가느냐 그 но 말이에요. доходит ли до распространения, до проповедования этого Слова жизни? 그리고 정말로 하나님의 말씀으로 그리고 영생을 믿음이야. 얻었다는 간증들이 그 안에 있냐 그 И 말이에요. если там свидетельство, что люди действительно получают жизнь вечную через Слово Божие. 사람들 간증을 들을 때 제가 불만스러운 게 있는데 Часто я бываю недоволен, когда слышу, вот, допустим, человеческие какие-то всякие свидетельства. 예수님 십자가에서 흘리신 피로 영원한 속죄를 하셨다는 것을 내가 믿습니다 그래요. Они говорят, что я верую в что вечно свое искупление благодаря крови, пролитой Иисусом на кресте. Потом А потом что? после этого что случилось? Что случилось? Случается. 그 다음에 무슨 일이 있었는데요? А что дальше? Что произошло в твоей жизни? 교회 다니면서 서로 사랑하면서 막 Да? 살았어요? Я все ходил в церковь, да, любил всех людей, обнимал их. Вот так прожил. 주님은 А Господь ведь 이스라엘 곳곳을 다니시면서 복음을 повсюду 전했어요. ходил по Израилю и проповедовал. 사도들은요 Апостолы 이방에까지 Божии. 곳곳을 다니면서 복음 Да 전했어요. язычников, до всякое место доходили и проповедовали. 자기 구원받았다는 얘기는 있는데 То есть человек, когда выходит, говорит, что он получил спасение, 그래서 получил. 어떻게 Ну 됐는데요? дальше-то как, что с тобой произошло? 진짜 복음 전하는 삶이 뒤따라 왔냐 그 말이에요. Действительно ты в своей жизни дальше кому-то благовествовал? 그리고 어떤 마음으로 주님의 재림을 기다리고 있는지도 없어요. И не говорят о том, да, с каким сердцем он теперь находится в ожидании второго пришествия. 아주 중요한 것이 없어요. То есть нет самого важного. 근데 사람들이 눈치채지 А люди 못하거든요. не могут догадаться. 왜? Почему? 아름다운 Он 말이니까. говорил прекрасными словами. Да.
논리적으로 하자가 없으니까. То есть нет вот этого вот логического вот этого приглашения, давайте это делать том. 그렇게 속아요. 그렇게. Вот так бываем обмануты. 하나님이 교회를 존재케 하신 이유가 뭔데요? Если бы он понимал причину, для чего Бог допустил церковь в этом 왜 우리를 мире, 구속하셨는데요? для чего Он искупил нас? 영혼 건지려고요. Для 영혼 того, чтобы 건지려고. спасать людские души. 근데 영혼 건지는 일에 대한 관심도 없고 Но когда тебя не интересует этот вопрос спасания, 주님 재림에 대한 спасения, 관심도 없고 тебя не интересует второе пришествие Господа, 주님 재림에 대해서 관심 안 가지면 깨어서 살지 않는다는 а 얘기잖아요. когда ты не думаешь о втором пришествии, значит, ты живешь не бодрствуя. 아름다운 말과 교양 있는 설교는 듣지만 Ты слушаешь проповедь с прекрасными словами, это воспитан благородный пастор. вроде 책도 бы. 마찬가지요. 책도. И касается литературы также. 정말 놀라운 일이 있는데 Вот что удивительно происходит. 책으로는 아무 문제가 없는 거예요. Вот, в самой книге нет никаких проблем, допустим. 근데 да? 그 교회를 딱 보면은요. Но когда посмотришь на церковь, 책 эту, 자체는 문제가 없는데 복음 전한 일은 뒤따라오지 않아요. вот в самой книге, да, нет никаких проблем, но почему-то в этой церкви вообще не 그러니까 благовествуют. 그 교회에 소속된 그 형제 자매라면 지체들이 복음 전하는 일에 불타올라야 А 되는데 ведь на самом деле, если ты член этой церкви, братья и сестры должны гореть огнем, чтобы благовествовать. 뭐 да? 불타지 않을지라도 하여튼 작은 성냥불 같은 거라도 하여튼 뭐 들고 있어야 될 거 Ладно, не 아니에요? будем говорить об возгорании, там хотя бы спичку должен же наготовить, чтобы зажечь. 없어요. А этого нет. 그러면 그것이 하나님이 기뻐하는 교회가 Но 되겠습니까? может ли тогда эта церковь быть угодной Богу? 문제가 이런 거예요. Вот 문제가 이런 проблема в 거. этом сейчас. 자, 여기 보시면은 И здесь смотрите, 하나님의 말씀을 듣지 못한 기갈이다. что это будет жажда, когда невозможно будет услышать слово. 어디를 Господне. 가도 생명의 말씀을 들을 수가 없는 이런 시대가 와버리는 Что 거예요. пришло такое время, куда бы ни пошли, невозможно услышать слово жизни. 왜? Почему так? 그리스도인과 교회가 잠자고 있어서 그러는 거예요. Потому что христиане и церковь спят сейчас. 자, 그다음에 이제 보면은 Далее мы смотрим, читаем. 요한계시록 3장에 보면은 3 главе Откровения. 창조의 근본이시다고 했는데 Вот начало создания Божия, истинный Бог. 자, 창조의 근본이신 예수님을 생각하지 않는 거죠. То есть, получается, они не думают об Иисусе Христе, который является началом создания Божия. 근데 뒤에 내용을 А 보면은요. когда дальше читаем, 자, 예수님 중심이 아니고 하나님 중심이 아니고 사람들 중심이에요. то есть в 사람들 церкви, 중심. да, в центре не Иисус Христос, не Бог, а люди в этой 그러니까 церкви. 교회가 в центре. 인본주의가 되는 То 겁니다. есть эта 인본주의. церковь, она следует вот этим традициям гуманизма, чтобы человек был в центре. 이렇게 바뀌어 가지고 있어요. Вот так вот поменялось. 자, 이게 문제예요. Проблема в этом. 러시아에서 가장 인정되는 유명한 기독교 교단 또 마찬가지예요. Если взять в России самую известную вот, церковную вот, деноминацию или конфессию, то же самое происходит. 인본주의가 돼 가지고 То 있어요. есть там в центре человек, это 복음 전하는 일을 안 гуманистические 한단 말이에요. идеи, вместо того, чтобы 이것이 благовествовать 엄청나게 큰 병인데 그것의 심각성을 모르고 있는 거예요. благую весть людям, да, это же серьезное заболевание, болезнь. А почему-то не думают о серьезности этой болезни. 아멘이 없다 그랬잖아요. Сказано, что нет аминь. 그러니까 우리 시대에는 온전하게 순종을 안 합니다. 성경 말씀에, 하나님 말씀에. Имейте в виду, вот люди в совершенстве не проявляют послушание Слову Божьему. То есть 부분적으로 Библии. 순종해, 부분적으로. Идет частичное 무슨 послушание. 얘기냐면 То есть что я хочу 내 сказать? 생각과 같은 것이면 순종합니다. Я буду проявлять послушание или соблюдать, если это будет схоже с моим рассуждением. 근데 내 생각과 다르면 Но если будет отличаться от моих мыслей, 성경 따로 내 생활 따로예요. тогда моя жизнь отдельная и Библия пускай отдельно 자, будет. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 여러분, 부분적으로 순종한다는 것은 순종일까요, Вот когда 불순종일까요? говорим о частичном послушании, тут есть вообще послушание, либо вообще непослушание идет. 불순종이에요. На самом деле 자, непослушание. 사울에게 Вот Саулу было сказано. 블레셋 다 죽이라고 했잖아요. Всех филистимлян убить, нужно было умертвить. 심지어 그 И более 가축까지 다 죽이라, 진멸하라. Вот это все заклятое, все это вообще, все нужно уничтожить, там, скот. 왜 하나님이 이렇게 잔인하게 명령하셨을까? Иногда кажется, ну что за такое повеление жестокое у Бога, да? 자, 블레셋은 Вот филистимляне ведь, 자, 욕신의 그림자예요. а это 욕신의 прообраз 그림자. плоти нашей. 그러니까 욕신을 죽여야 된다는 То есть 얘기를 하고 нужно 있는 거예요. умершлять плоть, вот что имеется в виду. 그래서 진멸 하나도 남기지 말고 다 죽이라는 Сказано, 얘기잖아요. ничего не оставить, все нужно умертвить. 자, 근데 사울이 어떻게 А 했어요? Саул как поступил? 죽이긴 죽였어요.
убивать-то он убивал. 근데 кого-то. 우두머리 아각도 Но самое 살려놓고 главное, царя Агага оставил живых. Да? 사무엘이 왔는데 Уже пришел Самуил. 저쪽에서 막 양 울음소리도 Да, 들리고 и он 막 тут 소 слышит 울음소리도 들리는 거예요. Блеяние волов и овец он слышит там где-то. 이게 무슨 소리냐고 И он 물으니까 спросит, что это я слышу? 이거 좋은 것들을 남겨서 하나님께 제사 드리려고 남겨놨다는 Саул 거예요. стал оправдываться, что самое хорошее он оставил для того, чтобы принести жертву Богу. 하나님이 뭐라고 말씀하셨죠? Что же Господь сказал? 하나도 남김없이 진멸하라예요. 다 죽여라예요. Уже все это уничтожить, истребить, ничего не оставить. 자, 결국 사무엘이 И в итоге 아각을 찍어 죽이잖아요. Самуил убивает это умышляет Агага. 그게 순종이냐 그 말이에요. Вот, послушание. 그 라오디게아 교회 시대는요. Было ли послушанию Саула? 하나님을 믿는다고 하는 사람들이 부분적인 순종, 즉 불순종에 빠져 있어요. То есть в Сардийской церкви люди, да, они веровали в Бога, но они впали как раз в это частичное послушание. 어떤 것은 순종하고 어떤 것은 순종 안 하고. Что-то можно соблюдать, что-то можно не 근데 соблюдать. 자기를 평가할 때는요. А когда давали оценку себе, 어때요? как? 거울 앞에 서면 나는 어떤 Да? 사람입니까? Допустим, когда я стою перед зеркалом, какой я человек? 제법 괜찮은 Ну, 사람. более-менее ничего вроде бы. 좋은 Да? 것만 생각하니까 Да? 자기에 대해서 좋은 것만. Потому что думает только о хорошем о себе. 근데 Но. 내가 좋은 것만 있냐고요. Но если у меня только хорошее во мне, 사람이 스스로 자기를 판단해 보면은요. когда сам человек дает себе оценку, 일반적으로 괜찮아요. как правило, он вроде бы ничего из 근데 себя 하나님이 представляет. 판단하면 달라지는 Но 거예요. когда Бог дает оценку, уже другая идет. 그래서 другое 이 세 суждение. 가지입니다. Поэтому три вида. 온전한 순종이 없었고 Три, значит, причины: не было совершенного послушания, 충성되고 참된 증인도 없었고 не было верных истинных свидетелей, 그다음에 하나님 중심도 и 아니었어요. не был в центре Бог. 하나님을 믿는데 자기들 То 중심이에요. есть веровали в Бога, но они сами были в центре. 이것이 라오디게아 교회가 미지근한 이유입니다. Вот почему как раз Ладикийская церковь, извините, не Сардийская, как я ошиблась, Ладикийская церковь была тепла. 그리고 동시에 회복해야 될 모습이기도 해요. И в то же время они имели такой облик, который нуждался в 자, восстановлении. 그들의 판단을 Вот 들어보세요. послушайте, какую дают они оценку себе. 자, 나는 부자라 что я 부요하여 богат, 부족한 것이 없다 그러잖아요. разбогател и ни в чем не имею нужды. 실제로 교회가 좀 부유했던 것 Видимо, 같아요. действительно, церковь была богатая 자, какая-то. 나는 부자라 Я богат, 부요하여 부족한 것이 없다. разбогател, ни в чем не имею нужды. 마지막 때에는요. То есть в последние времена 사람들이 자기 신앙에 취해요. люди упиваются своей верой. Понимаете? 그러니까 보세요. 우리 만나는 사람마다 뭐라 Поэтому, 그래요? когда мы встречаемся с людьми, что они говорят? 자기 다 잘 믿는다 그래요. 다 잘 믿고 있다 그래요. Они все, говорят, хорошо веруют в Бога, да? 다 잘 믿고 있다 그래요. Все у них замечательно, нормально в этом плане. 이상하잖아요. Странно ведь. 성경은 다 잘 믿을 리가 없다고 이 얘기를 А Библия 하거든요. говорит, что не может быть, чтобы человек во всем был правильный. 이건 사람들의 판단입니다. Да? Но это человеческое суждение. у 그런데 них. 하나님은 어떻게 А 판단하셨어요? Бог какую оценку дает? 네 곤고한 것과 가련한 것과 знаешь ли 뭐 ты, 가난한 что ты- 것과 눈먼 것과 벌거벗은 것을 알지 못한다. Несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. 곤고한 것, 몹시 어려운 상황에 처해 있다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что вот несчастен, что ты в очень тяжкая ситуация на самом деле ты сейчас. 가련하다, 몹시 불쌍한 처지다 그 말이에요. Что очень жалко на тебя смотреть, ты несчастный, жалко. 가난하다, 영적으로 몹시 궁핍하다 그 И 말이에요. нищий, ты действительно в духовном плане очень нуждаешься. 자, 눈이 멀었어요. Слепой. 자, 눈이 머니까 Слеп. 올바른 길을 가지 Поэтому, 못하잖아요. когда человек слепой, не может жить правильной 그것은- дорогой, да? 진리의 말씀을 올바로 알지 못하고 있는 То есть, 거예요. значит, он не знает вот это правильное слово истины. 그러니까 말씀을 따라 순종하고 살지 못해요. Значит, он не может жить по слову, послушании. 그러니까 당연히 행실 속에서 하나님이 기뻐하실 만한 게 없지요. Поэтому видим, что в его делах ничего нет такого, чтобы можно было угодить Богу. 벌거벗었어요. Он еще наг. 자, 이런 상태다 그 말이에요. Вот такое 자, состояние. 누구의 판단이 옳겠습니까? Поэтому чье же суждение будет правильнее? 어떤 판단이 훨씬 더 중요하겠냐고요. Какое суждение будет намного важнее? 자, 서머나 교회는 Смирнская церковь, 반대예요. наоборот, была. 몹시 궁핍했어요. Она очень как нуждалась, в общем, была не 근데 бедной церковью такой. 요한계시록 2장 7절에 보면은 Но вот как раз во 2 главе 7 стихе 서머나 교회 몹시 가난했는데 너희들은 부요하다 그랬어요. он говорит, да, вы говорите, что вы очень то есть бедные, на самом деле вы очень богаты. Впрочем, ты богат. 반대로 라오디게아 교회는 А наоборот, что касается Ладикийской церкви, 부요하다고 생각을 они 했는데 сами думали, что богатые. 실상은 궁핍해요. 가진 게 А на 아무것도 самом 없어요, деле 영적으로. они были
нищие, ничего не было у них такого, что в духовном плане ценилось бы. 하나님께서 То есть Бог, 모스크바 교회를 판단한다면 вот представьте, Он дает оценку, дает суждение насчет московской церкви. 하나님께서 빼제르 교회를 Либо 판단하신다면 дает суждение насчет вашей петербургской церкви. 하나님께서 블라디카프카스 교회를 Либо дает 판단하신다면 оценку Владикавказской церкви. 우리는 어떤 성적표를 받을 수 Вот 있을까요? какую мы оценку успеваемости можем получить? 자, 그래서 권면합니다. 18절에 Поэтому в 보면은 18 стихе идет такое назидание. 자, 세 가지를 совет. 권면합니다. Три вещи, да, советуются. 자, 불로 연단한 금을 사서 부요하게 하라. Купи у меня золото огнем очищено, чтобы тебе обогатиться. 자, 베드로전서 1장에는 금을 믿음과 비교를 하고 있거든요. 1 Петра, 1 главе, там золото сравнивается с верой у Петра. 그러니까 불로 연단한 금 그랬으니까 시련을 통과한 믿음이에요. 시련을 Поэтому если 통과한 믿음. огнем очищено золото, значит вера, прошедшая через испытания. 예를 들면 욥의 믿음이죠. Например, 대표적으로 вот яркий пример это вера Иова. 나의 가는 길을 오직 그가 하시나니 Но он знает путь мой. 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정금같이 Путь 나오리라. испытает меня, я выйду как золото. 잠언에가 도가니는 은을 풀무는 금을 연단한다고 Да и 했잖아요. притчик там тоже идет об испытании серебра, плавильни, там горнили. 그래서 시편에도 보면 하나님의 Также и в 말씀은 псалме. 도가니에 7번 연단한 은 같도다. 순수하다 그 Слово 말이 Божье, как 깨끗하다 그 чистое 말이거든요. серебро, да, прошедшее через горнило там. 우리 구원 얻었다로 끝나면 안 됩니다. Поэтому нам не нужно только гордиться тем, что мы получили спасение, и на этом все. 구원 받은 사람과 항상 같이 다니는 것이 있어. 친구가 있는데 Вот есть друг, который всегда ходит вместе со спасенным человеком. 뭘까요? Как вы думаете, что 내 имеется в виду 내 친구. под моим другом тут? 복음과 함께 Это 고난을 받으라. пройти через испытание вместе с благовестью. 그러니까 복음을 믿는다면 믿음과 고난은 같이 다녀요. То есть, когда мы уверуем в Евангелие, да, вот эта благая весть, да, идет вместе с верой. 입 딱 다물고 살면은요 Вместе с верой и с испытанием, трудностями. А когда 아주 편안하게 살 수 конечно, если 있습니다. будем молчать, ничего не будем говорить, очень спокойно жить 어떤 будет. Да? 반대도 받을 필요도 없고 Никто не 어떤 будет 어려움도 안 идти 생겨요. против тебя, никаких трудностей не возникнет. 아, 그러니까 Да? 나는 구원받고 나니까 정말로 다 평안해요. 평안해요. 이렇게 살아요. И он говорит, что после получения спасения у него все замечательно, все комфортно, все благополучно. 그것이 신앙이 좋은 걸로 И он 착각하시는데 питает иллюзию, что это замечательная вера у него при этом. 정상적으로 산다면 그런 말을 할 수가 То есть, если 없어요. бы нормально бы он жил, он вряд ли бы достиг этого состояния, что у него все 복음과 нормально. 함께 고난을 И 받으라. носи страдания вместе с благой вестью. 우리를 구원한 것은 고난도 함께 받게 하려 함이라. То есть он спас нас для того, чтобы переносили также вместе страдания. 너희에게도 이와 같은 일이 있을 것이다 그랬거든요. 사도 Сказано, 바울이. Павел говорит, что и у вас тоже будет то же самое. 어떻게 어려움이 없죠? Ну как можно без страданий, без трудностей? 그건 복음을 위해서 살지 않기 때문에 복음 안전하니까 그러는 Это 거예요. потому, что они благовествуют, они живут ради благовестия. Поэтому 혹은 нет страданий. 그리스도인답게 세상에서 내가 있는 곳에서 살지 않으니까 그래요. Либо от того, что где он живет, он не показывает себе, да, что он христианин, не живет так. 세상 사람들하고 잘 섞여 사니까 То есть 아무 он 문제 없는 хорошо 거예요. смешался с этими мирскими людьми, поэтому никаких проблем не будет. 내가 뭔가 달라도 달라야죠. Все же я должен в чем-то хоть отличаться. 그리고 так? 다른 것은 사람들 눈에 드러나게 돼 И 있거든요. пусть другие люди видят, что я отличаюсь. 그 사람들에게 놀림감이 될 수밖에 없어요. Но я понимаю, что это может быть станет предметом насмешки для других 하다못해 людей. 밥 먹기 전에 Ну хотя бы вот перед трапезой, 눈 감고 잠깐 да, 기도하잖아요. присев, мы же закрываем глаза и помолимся. 그러면 그거 보면서 И когда окружающие увидят это, 하나님 믿는 사람인가 보구나 하고 значит, 생각하겠죠. 주변 хотя бы 사람들이. подумай, да, это значит верующий человек, 그러면 내 верующий в 행동 Бога. 주의 깊게 볼 거예요. 내 А 행동 주의 затем будет 깊게 봐. наблюдать за моим поведением, поступками внимательно. 짓궂은 사람은요. 짓궂은 친구는 А вот такой дружок есть еще. 다 기도하고 있는데 Вот когда я молюсь, 밥그릇 탁 Да? 가져가 버려. раз убирает у меня чашку тайком, забирает у меня, прячет. 목사님 Да. 기도할 때마다 회사 친구들이 밥그릇을 숨겨버려요. Он приходит потом и жалуется, пастор, каждый раз, когда я молюсь, мои вот дружки, соработники, они издеваются надо мной, крадут потихоньку чашку мою. 그런 놀림감이 된다니까요. То есть может вот таким стать предметом насмешки. 목사님이 뭐라고 하셨을까요? И как вы думаете, что пастор ответит? 눈을 뜨고 기도하세요. А ты открытыми глазами молись. с 그러면 못 открытыми 가져갈 거 아니에요. глазами, тогда он не украдет у тебя. 아니면 그릇을 붙잡고 기도하세요. Либо держи за эту чашку и молись с закрытыми глазами. 하여튼 어려움이 있는 Но, во всяком 겁니다. случае, есть трудности, да? 자,
그래서 그게 결국은 이런 И 거예요. в итоге следующее. 누구든지 나를 따르려거든 Кто хочет следовать за мной, 자기를 부인하고 отвергни себя 날마다 자기 십자가를 지고 해요. и возьми, вот каждый день неси свой крест. 나를 Да. 따르라 그랬잖아요. Сказано, следуй за 자, мной. 뭐라고 날마다 И вот ежедневно нам нужно 자기 십자가예요. нести свой крест. 십자가는 теперь, да? 형틀이잖아요. 좋은 게 А 아니에요. крест там ничего хорошего не несет, там это место 그러니까 распятия. 모든 그리스도인은 Поэтому все христиане, если мы, да, 하나님이 지워주신 자기 십자가라는 어려움이 있기 마련이다 그 да, это 말이에요. естественно будет иметь крест, который Бог возлагает на него. 누가복음 9장 23절 От Луки 찾아봅시다. давайте откроем 9 главу, 23 стих. От Луки 9, 23. Страница 75. Читаем. «Ко всем же сказал, если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною». 자, 날마다 자기 십자가 지라 그랬죠? То есть возьми крест свой, неси каждый день. 이게 그리스도인의 삶이에요. Вот такая жизнь у христиан. 자, 그다음에 두 번째는 И второе теперь, 흰 옷을 사서 입어 벌거벗은 수치를 보이지 않게 하고 в 그랬어요. 18 стихе, 3 глава Откровения написано, «И белую одежду купи, да, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота 자, наготы твоей». 흰 옷을 입는다라는 말이 무슨 Что 말이에요? означает одеться в белую одежду? 의로운 행실, Это твои праведные дела, 옳은 행실, правильные дела 그리스도인다운 삶을 가지고 있어요. и жизнь, которая подобает для христиан, ну, соответствующая для христиан. 그다음에 세 번째 안약을 사서 바르라 И 그랬죠. в-третьих написано, купи глазную мазь, 하나님 помажь. 믿는다고 하는데 눈이 잘 안 보이는 거예요. То есть, когда говорит, что веруют в Бога, но глаза почему-то нехорошо видят. 눈이 아파요. Глаза больные, 안약 발라야죠. нужно помазать глазной 그럼 мазью. 안약이 뭐겠어요? Что имеется в виду здесь под мазью? 우리를 고치는 것은 맞. 하나님의 말씀입니다. Нас же кто исцеляет? Слово Божие. 그래서 нас. 하나님 말씀을 충실하게 읽고 묵상하고 그 말씀을 따라서 순종하고 이게 계속 반복이 돼야 되는 거예요. И все у нас должно без конца продолжаться. Верно читать Слово Божие, размышлять и исполнять, стараться. 요 세 가지가 없었던 거예요. И вот не было у них как раз три вещи. Вот 복음을 этих 위해서 трех 고난 вещей. 받지도 않고 Они не проходили через страдания из-за благой вести. 행실이 세상 사람들과 구별되지도 않고 И поступки были такие же, как у мирских людей, совсем не отличались. 성경을 손에 들고는 있는데 주의 깊게 읽거나 묵상도 안 하고 살고 Либо держали в руках Библию, но внимательно не читали, не размышляли. Вот 그래서 так 이 жили. 세 가지를 바꾸라 그 말이에요. 바꾸라. Поэтому имейте в виду, вот поменяй вот эти три вещи. 그래서 그러므로 열심을 내라 회개하라 그랬잖아요. Поэтому и сказано, что вот будь ревностен и покайся. 뭐에 대해서 열심을 내라는 Насчет 거예요? чего мы должны быть ревностными, усердными? 방금 얘기한 세 가지예요. Как раз то, что было сказано о трех вещах. 여러분 그리스도인의 삶은요 Вы знаете, жизнь христиан, 조금 열심을 낼 필요가 있어요. 열심. а в этой жизни следует, наверное, быть ревностным, проявлять усердие все же. 마지막 시대의 성도들은요 너무 차가워요. Просто в последние времена вот верующие слишком холодные. 왜 차가운 줄 아세요? А знаете причину, почему холодные? 개인주의. Вот это индивидуализм, вот этот. 나만 вот это. 괜찮으면 되는 거예요. Лишь бы у меня было хорошо. 다른 사람 별로 신경 안 Особо 쓰거든요. не будь заморачиваться насчет других 그러니까 людей. 차가운 거예요. Поэтому они холодные. 근데 형제 자매들을 생각한다면 너 이웃을 Думают 생각한다면 бы о братьях и сестрах в церкви, о своих ближних. 마음이 차가워질 수가 없죠. Вряд ли бы сердце было холодным. у него. 모스크바에서요 오래전에 수년 전에 Вот несколько лет назад в Москве 한 자매가 구원을 받았어요. в Московской церкви одна сестра получила спасение. 교회를 다니는 사람이었는데 Она ходила в церковь. 저희 말씀을 듣고 구원을 В 받았어요. свою церковь до этого ходила, потом пришла к нам, услышала слово, получила спасение. 얼마만큼 말씀을 들었느냐? Насколько она слушала слово? 2주 2 недели, 날마다 ежедневно, 하루에 3시간씩 по 3 часа в день я уделял время. 저하고 점심 같이 먹고 점심 Вместе 이후에도 또 обедали, и 얘기하고 после обеда я опять с ней 여러분 беседовал. 날마다 2주 동안 교회당에 나왔어요. Вот представьте, да, 날마다. она каждый день издалека приезжала в здание церкви нашей до течения 2 недель. 여러분 이틀만 나하고 상담합시다 그래도 안 와요. Вот если бы я вам скажу, 이틀째는 2 дня давайте поговорим со мной, вы не придете.
제가 그 이후로요. И после того, 여기 러시아에 있는 동안 пока жил в России, живу, 그 상담해가지고 창조부터 신앙생활까지 다 들은 사람 한 사람도 없습니다. 그 이외에. после этого случая ни одного человека не нашлось бы, которого уделил бы столько времени, слушал бы то, что я провожу собеседование, начиная от бытия до получения спасения. 구원 문제를 간절하게 생각을 안 해요. Так когда они вот искренне не думают, да, о вопросе 2주 동안 와가지고 значит, тот человек 날마다 한 주는 복음 듣기 위해서 날마다 성경 2 배웠고 неделю, значит, полностью посвящали изучению Библии только. 마침 방학이어서 Как раз каникулы у нее были, она была 또 나오라 студенткой. 그랬어요, 제가. Я сказал, опять приходи. 일주일은 к нам. 신앙생활에 대해서 이것저것 자세하게 얘기를 Теперь в 했어요. следующей неделе я полностью говорила о нашей христианской жизни, как мы же жили. 구원받고 난 다음에 일주일 동안을 또 배운 거예요. Представляете, получила спасение через неделю, то есть в течение следующей недели опять приходила учиться. 방학이 끝났습니다. Каникулы закончились, 이제 학교에 갔어요. она 대학교에. опять приступила к учебе в университете. 강의를 교수님이 딱 하는데 И когда там профессор читает лекции, 강의실 뒤쪽에 앉아 있는데 она сидела позади. 교수님 강의가 귀에 들어오는 것이 아니라 И вместо того, чтобы вот слышать, что говорит профессор, да, 교회 와가지고 그렇게 간증하는 она 거예요. потом пришла в церковь, свидетельствовала. 목사님 제가 수업을 못 하겠습니다. Пастор, я не могу больше учиться нормально. 왜 그러냐고 그랬죠. Я 왜 говорю, а почему? 열심히 공부해야지 왜 Нужно 그래요? было 그랬더니 усердно должна учиться, почему так? 이렇게 있으면은 Вот когда вот так 친구들 сижу, 이렇게 뒤통수가 다 Да, я же 보이는데 сижу позади и вижу все затылки моих вот, однокурсников. 빼자도 구원받아야 되고 Пете же нужно 발로자도 получить 구원받아야 спасение, и 되는데 Володе 뭐 нужно, 안나도 구원받아야 И той 되는데 нужно получить спасение. 뒤통수 보면서 전부 다 쟤도 구원받 이러니까 공부를 못 하겠다는 Не 거예요. могу говорит, сосредоточиться на учебе, вижу только затылки этих неспасенных людей. 그 마음이 뜨거운 거잖아요. 그래서 우리는 구원받고 막 그때 구원받고 레어너스 나서 누구도 구원받아야 돼 이러니까 어떻게 Как 되겠어요? получилось спасение, вот это ревность, и это должен, и то должен получить спасение. Ну а дальше как? 어떻게 됐을까요? Как вы думаете, что дальше было? 그 과에 다니는 친구들이요. Вот своих однокурсников, 어떻게 됐는지는 몰라도 я не знаю, как, что дальше 탁 해가지고 было. 전부 다 우리 교회당에 왔다 она 갔어요. выбирала, 전부 다 они 빠짐없이 전부 다. Все, которых она намечала, они посетили нашу церковь, приводила она их. 그래서 적어도 저하고 한 번씩은 다 По крайней 상담했어요. мере, я проводил с каждым собеседование. 그 자매는 왜 А 그랬을까요? почему эта сестра так поступила, как вы думаете? 마음이 달랐어요. То есть у нее 마음이 было сердце уже другим стало, да? 다른 마음이었던 거예요. Иное сердце уже было. 그러니까 у 사람을 нее. 보는 게 달라졌던 То есть 거예요. она же по-другому смотрела на людей. 그 전까지는요. А до этого 그냥 나 다니던 교회 편안하니 다니면 되죠. 주일에만. здесь было это комфортно ходить по воскресеньям только на собрание в ту церковь, куда она ходила. 구원받고 Да? 나니까 А после получения 이게 спасения 사람들 뒤통수를 네. 보기가 되게 힘들어진 거예요. 이 그냥 물자식 보기만 하면 смотреть 불쌍해서 구원받아야 된다고 생각이 на 드니까. затылке перед сидящих людей. Как только увижу, она, то есть увидела, она думала, ой, надо же этого спасти. и 그 того. 친구들 인도해서 말씀 듣게 하는데 꽤 오랫동안 계속됐어요. То есть 그게. долгое время она работала со своими однокурсниками, чтобы приводить, чтобы они услышали слово благовестия. 네가 열심을 내라. Итак, будь ревностен 회개하라 그 и 말이에요. покайся. Вот что. 특별히 우리는 뭐에 대해서 회개를 해야 А 되냐면 теперь насчет чего мы должны покаяться? 복음 전하는 일에 있어서 회개해야 Да? 됩니다. Покаяться, что недостаточно благовествуем. 나는 천국 간다로 끝나는 사람들이 너무 많아요. Слишком много людей, которые довольствуются тем, что я, слава Богу, попадаю в рай. 내 아빠는요. А мой папа, 내 엄마는요. мама моя, 내 언니는요. а сестра моя, 내 오빠는요. брат мой, 내 형은 мой. 어떡할 거예요? Ну что делать с ними? 하나님이 왜 요셉을 먼저 애굽에서 건졌습니까? Мы же знаем причину, почему Бог, да, спас сначала Иосифа, отправил его 그 в Египет. 요셉 하나 구원하고 끝내려고요. Не для того, чтобы только одного Иосифа спасти, 요셉의 это, 구원으로 말미암아서 что благодаря спасению Иосифа 야곱 식구 전체가 흉년에서 чтобы 구원받잖아요. вся семья вот этого Якова получила в голодный год спасения от 한 Бога. 사람을 하나님이 구원하셨을 То 때에 есть, когда Бог спасает одного человека, 나를 통로로 사용하셔서 하나님이 하시고자 하는 일이 있다는 것을 생각해야 значит, 되는 거예요. Бог использует меня какой-то путь, чтобы через меня еще что-то дальше делать. 근데 Давайте об 생각 안 этом 해요. думать. 그런 생각 안 해요. Но мы забываем об 근데 этом. 성경 조금만 봐도 그렇게 돼 있다는 거 아는데 Хотя бы чуть-чуть почитали бы Библию, мы уже понимали, для чего Бог избрал нас. 자기가 복음을 회방 딱 막고 있어요. А вот 자기가 мы сами, да, бывает так, мешаем для благовествия. 구원받은 사람이
복음을 딱 막아버려요. Вот когда блокирует сам спасенный человек, чтобы дальше пошла благая весть. 하나님이 역사를 할 수가 없어요. Конечно, Бог не сможет 여러분, действовать среди 믿는 고로 말한다 그랬잖아요. Ведь сказано, по вере мы будем говорить. 벙어리가 Вот немой, допустим, 예수님을 만났어요. когда встретился с глухонемой, встретился 그 с 다음에 Иисусом, 무슨 일 했을까요? что потом произошло? 나았어요. Он исцелился, 말할 거 아니에요. значит, будет говорить. 그래서 он. 믿는 고로 Поэтому по 말한다거든요. вере своей мы должны говорить. 입에다가요 풀칠 딱 하고 아무 말도 안 하고 있는 것이 교양 있는 것이 아니고요. А когда заклеиваем своего рода, ничего не говорим, это не говорит о нашем воспитании хорошем, 그것이 뭐 о благородном. 인텔리전트인가요? Ну, когда человек какой 인텔리겐트인가요? он интеллигентный, молчит. 뭐 세상 사람들이 아이고 만나가지고 뭐 종교 얘기는 안 하는 게 에티켓이야. И когда мирские люди говорят, это правило этикета, когда встречаешься с кем-то, или мавитон, когда ты 아유, начинаешь говорить 세상의 에티켓은 그렇게 잘 на 지키면서 религиозные темы, не надо эту тему затрагивать. Если мы так миру хорошо соблюдаем этикеты, 하나님이 правила 구원받은 этикета, 사람 본성 속에 심어준 그 일은 왜 안 하냐고요. почему мы не делаем то, что для чего Бог спас нас, да, то, что Он вселил в нашу вот сущность. 우리 교회 이제 편안합니다. Вот наша церковь теперь все благополучно, говорим. 너무 편안해 가지고요. До того благополучно, 아니, 새 사람이 없어요. и нет новых людей. 그러면서 잘 되고 있대요. 잘 И 되고. говорит, все нормально, хорошо. 아니, 새 사람이 태어나질 않는데 잘 되기는 뭐가 잘 돼요? Чего там радоваться? Ничего хорошего нет, когда новые люди не рождаются. 속으로 계속 썩어가고 있고 병 들어가는 거죠, 그게. Это изнутри идет, значит, что-то какое-то падение. 그러면 교회가 어떻게 болезнь 되는 줄 아세요? изнутри. Тогда, значит, что будет с церковью? 온 시선이 교회 안으로 쏠려요. 온 시선이. То есть все внимание ты будешь уделять только что внутри церкви 아무개 происходит. 형제는 Вот тот 이렇고 брат такой-то, 누가 무슨 얘기를 하는데 그거는 이렇고 해가지고 맨날 자기들끼리 치고받고. эта сестра что-то не то сказала, и начинают между собой там ругаться, 그러니까 ссориться. 교회 안에서 칼싸움을 하는 거예요. То есть внутри церкви они там машут мечом. 내 칼이 더 길다, 내 칼이 더 길다, 막 내 칼이 더 날카롭다, 쟁쟁. Типа мой меч длиннее, мой меч острее. 시선이 내부로 쏠리는 거 절대 좋은 거 아니에요. Ничего хорошего, когда весь твой взгляд направлен только внутри церкви. 안으로 사랑하고 Внутри мы должны любить друг друга, 밖으로 да? 어떻게 해요? А внешне что мы должны 복음 전해야 делать? 되는 Благовествовать. 밖으로 да? 복음 전하는 일이 있으면은요. Если есть благовествование вне церкви, 다른 교회의 그 작은 문제들 신경 쓸 тогда 틈도 없어요. некогда тебе обращать внимание на всякие мелочные проблемы. 왜 которые 이런저런 есть. 말이 많이 생기느냐? Вот почему много слухов там о церкви? 복음 какой-то, 안전하니까 그러는 거예요. Потому 복음 что не 안전하니까. занимается благовествованием. 시간 많으니까요. Много времени у них, 시간 많으니까 много времени свободного. 엉뚱한 거 보고 Поэтому смотрят на то, 엉뚱한 что 얘기하고. не надо смотреть, говорят о том, о чем не надо говорить. 우리 신앙은요. Ведь наша вера, 살아있는 쥐바야 베라예요. 쥐바야 это 베라. живая 아까 노래 вера. Мы 불렀잖아요. уже пели как раз. 쥐바야 О 베라가 живой 뭐예요? вере. 살아서 역사하는 거예요. Живая и действующая 사람의 영혼 вера. 속에까지 닿아서 역사를 해야 되는 거거든요. Эта вера должна действующей быть, да, чтобы мы знали, что внутри человека, как 그러면 нужно работать. 우리 삶이 완전히 달라져요. И тогда наша жизнь полностью изменится. 눈빛이 살아 있어요. И взгляд будет такой живой. 눈빛이 정말 살아 있어요. Действительно, взгляд будет живым. 그리고 이미 뜨거워져 있어요. И уже будет горячо на 주님이 сердце, 그거 да? 기뻐하시는 거예요. Вот это будет 그래서 угодно 열심 Богу. 내라 회개하라 그 Поэтому 말이에요. говорит, будь ревностен и покайся. 내가 문 밖에 서서 기다린다. Все, стою у двери и стучу. 여기 마음의 문을 얘기하는 겁니다. 마음의 Здесь 문. под дверь имеется в виду дверь сердца нашего. 하나님이 마음의 문을 톡톡톡 Вот Бог 두드리시면서 стучит в сердца наши, да? 나하고 교제하자 그 말이에요. Говорит, 나하고 давай 교제하자. общайся со мной, пообщаемся. 주님은 우리와 함께 교제하고 먹고 마시기를 Потому что 즐거워하시거든요. Бог любит, Он хочет вечерять с нами, пить, 여기 радоваться. 본문에서 пить и 먹고 есть. 마신다는 거는요. 저녁 식사 말합니다. 저녁 식사. Буду вечерять с ним, здесь имеется в виду ужин как раз вечером. 이스라엘 사람들은 Ведь израильтяне, 저녁 식사를 하는 동안에 пока они вечеряли, ужинали, 먹고 마시고 이야기하는데 충분한 시간을 드려요. они уделяли достаточно времени для того, чтобы поесть, попить и общаться в это время. 여러분 주님을 위해서 복음을 위해서 충분히 시간을 내요. 충분히. Поэтому мы тоже должны достаточно времени уделять для общения с Богом, для благовествования. 주일 되면은 교회에 딱 오는 것 같더니 바람과 함께 사라지다. Вот, допустим, в воскресенье вроде появился человек на собрании, а потом как унесенный ветром. Нет его.
가능하면 시간을 충분히 내 가지고 Да, сразу уходит по возможности, уделяет 우리가 достаточно 일주일에 время. 뭐 만나는 시간 Да. 충분하지 Все же 않으니까 мы мало встречаемся в неделе в церкви, да? 서로 в неделю. 성경을 보고 알게 된 것도 나누고 Мужу рассказать, поделиться, 복음 전하는 일도 나누고 서로 얘기하고 что ты узнал там из 연약한 Библии. 형제 자매가 있으면 같이 기도하고 Как у тебя идет проповедание к тому-то человеку, если у кого-то там проблемы, помолиться вместе. 왜 혼자서는 신앙생활 못 Потому что 하거든요. один человек не может жить духовной жизнью. 자, 그래서 충분한 시간을 내야 Поэтому 됩니다. достаточное время уделяем. 그리고 우리 마음을 그런 쪽으로 잘 지켜나가야 돼요. Вот в этом плане мы должны очень хорошо соблюдать все. 그래서 어느 쪽으로 열심을 내야 되느냐, В каком плане мы должны быть ревностны? 어떤 모범을 따라가야 되느냐, Вот какому примеру мы должны следовать? 그러면 어떤 결과가 뒤따를까 기대해야죠. И 기대. тогда уже мы в ожидании результатов каких-то. 내가 하나님 말씀에 순종하면서 살아가면서 하나님이 주실 결과를 Всё равно 기대해야 될 мы 거 чего-то 아니에요. ожидаем, каких-то результатов, да, когда мы стараемся жить по Слову Божьему, а что же Бог за это даст? 여러분은 무엇을 기대하고 Я не 사십니까? знаю, какие 일생 у вас 중에서. ожидания в этой жизни. 저는요 Я, например, 개인적인 이야기해서 извините, что я 죄송합니다. говорю о личном, 러시아를 떠나고 싶을 때가 있어요. было время, когда я хотел уехать из России. 언제일까요? Когда, как вы думаете? честно говорю. Я вам честно скажу. Знаете, когда я хотел, в какие моменты? 교회에 아무런 생명의 역사가 안 나타나요. Когда вижу, что нет, не зарождается жизнь церкви. 그럼 무슨 생각이 드냐면 Знаете, какая мысль приходила? 하나님이 더 이상 나를 쓰시지 Наверное, 않는 Бог 걸까? уже не хочет меня использовать. Может быть так? 역사가 일어나지 Да. 않는데 내가 Когда 목사임내, нет действия. 선교사임내하고 여기 있는 것이 과연 옳은 일일까? Что толку, что я тут как миссионер, как пастор нахожусь в этом месте? Насколько это правильно? Вот такие мысли приходили. 이런 짐이 있어요. Вот такой груз есть. 그런 생각 하게 돼요. Это само собой вот такие мысли приходят. 시간 지나니까 교회야 조금 더 안정되지요, 당연히. Конечно, когда по прошествии времени церковь немножко так упорядочивается, 근데 вроде бы 보고 싶은 거는 да, прочное место занимает. Но что я хотел увидеть? всё 우리가 равно? 복음 전할 때 그 영혼들이 태어나는 거 보고 싶은 거예요. Что я хотел увидеть? Когда мы проповедуем, проводим семинар, чтобы зарождалась душа одна. 전도 집회든지 상담이든지 Да. 복음 어떻게 В любом 해서든지 случае, любым путем, через семинар, через 진짜 사람이 семинар, 태어나냐 그 말이에요. проповедь, действительно рождается человек. 여러분들이 저한테 아무리 목사님이라고 불러도 Как бы вы меня не звали пастором, 하나님의 역사가 없으면은 если нет действия Бога через 목사라고 меня, 불리우는 것이 мне 부끄럽지요. будет стыдно, чтобы меня называли пастором. 그렇지 Понимаете? 않습니까? Разве не так? 하여튼 그래서 가끔 떠나고 싶을 때가 있어요. Поэтому были такие моменты, или даже есть, 내가 아니고 다른 사람이면 уехать. А может быть не я, вот придет другой человек на мое место. 주님이 이곳 러시아에서 일을 하실까? 더 많은 사람이 태어날까? Будет ли Господь дальше работать? Может быть, больше людей родится свыше через меня, 그런 через другого 생각들을 человека. 그런 생각을 하고 삽니다. То есть я думаю об этом, естественно, они приходят эти мысли и живу. 자, 라오디게아 교회하고 반대가 И вот как раз напротив, в отличие от Лаодикийской церкви, 열심을 내고 회개를 하게 되면 если будем также ревностны и покаемся, 자, 그럼 어떤 변화가 생길까? тогда какие изменения произойдут? 초대 교회의 모습과 비슷한 특징이 나타나게 될 Тогда 거예요. проявятся такие особенности, присущие ранним апостольским церквям. 자, 사도행전 2장 Давайте откроем Деяния, 2 глава. 2장 40절에서 42절입니다. 2 глава Деяний, стихи с 40 по 42, страница 132. Деяния, глава 2, стихи 40, 41, 42. Читаем. И другими многими словами он свидетельствовал и увещевал, говоря: «Спасайтесь от рода сего развращенного». Итак, охотно принявшие слово его, крестились, и присоединилось в тот день душ около 3000. И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба и в молитвах. 자, 47절도 읽어봅시다. И 47 стих. «Хваля Бога и находясь в любви у всего народа, Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви». 한마디로 얘기하면 Одним словом, 처음으로 돌아가라. возвращайся к первому состоянию, к началу. 다른 말로 하면 Другими словами, 기본으로 돌아가라. возвращайся 기본으로. к основе. 여러분 기본이라는 말은요. Вот когда мы говорим об основе, 제가 начале, 여러분에게 기본이라는 단어를 썼을 때는 когда использую слово
перед вами, да, допустим, основа, 가장 중요하다는 это 뜻입니다. здесь имейте в виду, что я говорю о самом важном. 수준이 낮은 걸 얘기하는 건 Не говорю, что 아닙니다. о каком-то 성경에서. по уровню ниже, да, когда основа говорится в Библии. 자, 저희가 사도들의 가르침을 받는다. То есть они пребывали постоянно в учении апостолов. 성경 да? 중심으로 바뀌는 거예요. 성경 То есть они 중심으로. менялись, да, то есть в центре у них была Библия. 성경 그래서 굳게 붙잡는 겁니다. Поэтому они крепко держались за Библию. 제가 설교할 때 왜 성경 같이 읽읍시다 찾아서 Да? 왜 같이 Почему 읽읍시다 во время проповеди я 그러겠습니까? призываю всегда, давайте вместе открывать, вместе читать. 설교를 듣는 순간부터 Потому что с момента слушания проповеди 우리의 마음과 눈을 성경에 고정하는 Всё, 거를 наше 조금 сердце, 훈련해야 할 필요가 있어요. наши глаза должны быть просто закреплены за Писанием. Даже в этом плане мы работаем. 남이 읽어주는 성경 말고요. Не кто-то за тебя будет читать, да, Библию. 내가 직접 Чтобы 읽으라고요. я 내가. сам своими глазами прочитал. 그 성경에 관심 갖도록 하기 위해서 Для 그렇게 того, 하는 거예요. чтобы у меня был интерес к этой Библии для этого. 내가 직접 읽는 것하고 남이 읽어주는 걸 듣는 것하고는 다릅니다. Все равно есть разница. Я бы отдельно прочитал бы, вы послушали бы, и это совершенно большая разница. 그리고 서로 교제한다 И 그랬어요. находились в общении. 자, 교회 중심이다 그 말이에요. 교회 То есть, 중심. смотрите, в их жизни в центре была церковь. 하여튼 세상에서 바삐 일하고 다 교회에서 모이는 거예요. 늘 교회 중심으로. То есть они работали сколько надо в миру, потом бежали в церковь и собирались. 자, Да? 교회와 동행하는 То 겁니다. есть они вместе шли с 자, церковью, 떡을 뗀다. преломляли хлеб. 물론 성찬 얘기입니다. Речь идет, конечно, о причастии. 우리가 말씀 중심이 되고 교회 중심이 되었을 때에 기억해야 될 게 뭐예요? Вот когда в нашей жизни в центре слово, церковь, да, мы что должны помнить? 그 еще? 중심과 가장 높여야 될 것은 바로 예수 그리스도의 죽음과 부활이라는 거예요. 그걸 기억하는 Когда 거예요. участвуем в причастии, прежде всего мы вспоминаем, да, о смерти и воскресении Иисуса Христа. Вот это помнили. 자, 이상한 분들이 있는데 Вот есть странные люди какие-то. 내가 구원받을 때 Когда я получу спасение, 예수님이 십자가에서 피 흘리고 돌아가시고 사흘 만에 부활하셨다. да, я поверю, что Иисус, да, умер, на третий день воскрес. 딱 붙잡아요. Держится за это, 그 다음에 신앙생활 할 때는 а потом, когда уже живут христианской 더 жизнью, 이상 생각 안 해요. больше не думают 나 об 구원 этом. 받았는데 뭐. Я же спасенный уже, все. Получил 그러니까 더 спасение. 이상 예수님 죽음 부활 больше 생각 안 해요. не задумывается о 그냥 교회 안에서 смерти. 같이 뭐 봉사하고 어울리고 이렇게 살아간다고 생각을 해요. Занят уже тем, что надо служить церкви, там общаться и все. 다 있는데 누구를 То 잃어버렸어요? есть, получается, все есть, а о ком забыли? 예수님을 잃어버렸네요. Забыли Иисуса Христа. 그럼 무슨 소용이 있어요, То есть 그게? какой смысл тогда всякое служение и так далее? 그거 잘못된 Значит, 신앙입니다. неправильная вера. 우리는요, Мы ведь 날마다 할 수만 있으면 по возможности ежедневно 예수 그리스도를 기억해야 мы 됩니다. должны помнить об Иисусе Христе. да? 십자가뿐만 Не 아니라 только о кресте Его. 그분이 이 땅에서 어떤 모습으로 사셨는가를 기억해야 돼요. Помни, да, как Он жил на этой земле. 자꾸 생각하면은요. Если чем чаще будем думать, 자꾸 생각한다는 건 뭐예요? что я этим самым имею в виду, чаще будем думать, 사랑한다는 얘기예요. означает, 사랑한다. что мы любим Его, так ведь? Вот. 그러니까 그거 자꾸 생각하고 묵상하고 하는 가운데 예수님을 닮아갈 수 있는 И 거예요. когда будем чаще думать, да, размышлять о Нем, да, мы будем больше походить на Христа. 단순하게 그냥 교회 모이면 성찬식을 해라 뭐 이 얘기가 아닙니다. А не просто, когда приходишь в церковь, участвуй в причастии. Не об этом идет речь. 자, 그다음에 기도하기를 전혀 И 힘쓰니라. также постоянно пребывали в молитвах. 자, 주님의 도우심을 항상 주님의 도우심을 바라는 То 거예요. есть они 생활이. всегда ожидали в своей жизни помощи от Бога через 네. молитвы, да? 우리는 많은 필요들을 가지고 있어요. Потому что мы во многом чем нуждаемся. 육신의 필요도 있지만은 Есть, конечно, материальные какие-то 영적인 필요도 потребности, 많잖아요. но и в духовном плане намного 근데 больше. 우리는 능력이 없어요. Но мы таки бессильные. 그러니까 하나님의 능력을 Поэтому мы хотим, чтобы сила Божья 현실화 내 да, 것으로 만들어야 돼요. стала реальной и моей. Вот, 자, нужно это сделать. 그래서 이것을 보통 은혜의 수단이라고 해요. 은혜의 수단. И вот про это часто говорят, что это и есть какие-то способы или методы для получения благодати. 저희도 이거 강조합니다. Мы тоже 자, подчеркиваем, 뭐예요? что, 말씀, что на первом месте слово, 그다음에 기도, молитва, 교제, общение 그다음에 전도하는 거예요. и проповедование. 이게 자동차의 네 바퀴와 같은 Это 거예요. 4 колеса машины. 이것이 균형이 있어야 돼요. Там должен быть баланс,
какой-то. 자동차에 바퀴 하나만 없어도 Если не будет такого 정상적으로 колеса, 굴러가지 않는 것하고 машина 똑같은 уже 거예요. не будет двигаться нормально. 이건 То же самое. 날마다예요, А 날마다. еще ежедневно иметь, постоянно. 자, 그래서 여기 이제 기사와 표적이 많이 나타났다 И 그랬잖아요. сказано, что много чудес, знамений совершалось через 자, апостолов. 우리 시대에 기사와 표적이 나타나는 경향이 У 없습니다. нас нет такой тенденции, чтобы в наше время вот этих много чудес, знамений проявлялось. 오히려 의심해야 됩니다. Наоборот, когда видим, мы должны засомневаться. 마지막 В 때에는요, последние времена 마귀가 많은 이적을 일으킨다고 돼 дьявол 있어요. написано, что будет много чудес совершать. 그러니까 무슨 신기한 일 따라갈 필요 И 없어요. поэтому не надо нам следовать за какими удивительными 하나님이 그런 делами. 것들을 허락하십니다. Чудесами Бог допускает это 왜? все. Но для чего? 그 마음이 어떠한가를 보시기 위해서 Чтобы 시험하는 거예요. испытать сердце этого человека, он испытывает сердца. 그래서 진리를 사랑하는지 사랑하지 않는지 하나님이 보시는 거예요. Бог видит, да, насколько человек любит истину, либо истина для него не так важна. 그래서 이적을 따라가는 사람은 Поэтому человек, следующий за чудесами, 진리를 увлекается. 사랑하지 않는 사람이고 Этот человек не любит истину 하나님에게서 멀어진 사람들이라는 걸 и 아셔야 됩니다. отдаляется от Бога. Мы должны знать об этом. 성경은 분명하게 이렇게 얘기하고 Библия 있습니다. четко же так говорит. 자, 데살로니가후서 2장 2 Фессалоникийцам, 2 глава. 2 Фессалоникийцам, глава 2. Страница 251. 9절부터 12절입니다. С 9 по 12 стихи читаем. Читаем. Того, которого пришествие по действию сатаны будет со всякой силой, знамениями и чудесами ложными, и со всяким неправедным обольщением погибающих за то, что они не приняли любви истины для своего спасения, и за сие пошлет им Бог действие заблуждения, так что они будут верить лжи, да будут осуждены все, не веровавшие истине, но возлюбившие неправду. 왜 이런 거짓된 이적들을 따라가느냐 그 Почему 말이에요. люди следуют за этими ложными чудесами? 저희가 진리의 사랑을 받지 않았다 그랬어요. Потому что они не приняли любви истины. 하나님이 유혹을 저희 가운데 역사하게 허락하셨어요. То есть Бог допускает вот эти действия заблуждений, 거짓 것을 믿게 했다. так чтобы они поверили лжи. 하나님이 믿게 한 것이 아니라 자기가 믿은 거예요. То есть это не Бог так сделал, они сами верят лжи. 왜? 그 사람들은 Почему? Потому что эти люди 진리를 믿지 않고 불의를 좋아하기 때문에 그런다는 거예요. любят, они не поверили истине, но возлюбили неправду. 그러니까 우리 시대에 무슨 어떤 이적 따라가는 사람들은요, 진리를 사랑하지 않는 사람이고 이런 일이 있을 거라고 분명하게 얘기를 했기 때문에 В наше время есть люди, действительно увлекаются вот этого не истина, а вот этим всякими чудесами, да? 주님 오실 때가 가까울수록 세상에는 놀라운 이적들이 많이 나타날 И 거예요. Бог знал об этом, поэтому с приближением второго пришествия в этом мире будет все больше чудес возникать. 7년 환란 속에서는요, А вот во время семилетней скорби 하늘에서 불이 내려오는 일도 있다고 да, 돼 있잖아요. написано, 하늘에서 что 불이 из 내려온다. неба огонь будет не сходить. 그거 마귀의 역사라고 그렇게 돼 И четко 있습니다. написано, что это действие сатаны, дьявола. 그러면 우리 시대에 우리에게 나타나는 기적은 뭐예요? Хорошо, а вот чудо среди нас, которое может происходить, в чем оно заключается? 사실 우리는 기적을 경험했어요. На самом деле мы испытали это чудо. 어떤 기적입니까? Какое чудо? В чем оно 나 같은 죄인이 Что меня, такого грешника, 회개하고 복음을 믿어서 하나님의 나라에 가게 됐어요. что когда я покаялся, уверовал в Евангелие, теперь я войду в Царство Божие. 나 같은 죄인이 Что меня, такого грешника, Он 이것보다 더 спас. 큰 기적이 어디가 있어요? Где еще найдешь больше чуда, чем это? 여러분은 착하게 사셨는지 몰라도 Я не знаю, может, вы жили хорошей жизнью, порядочной. 나 같은 죄인이 천국 가게 됐는데 이런 기적이 세상에 어디가 Но когда 있습니까? я подумал, что я такой грешник, теперь войду в Царство Небесное, где еще найдешь больше чуда? 천국만 가게 된 거 아니고 Не только то, что я попадаю в Царство 하나님이 Небесное, 나한테 의롭다고 인정을 но 해주셔요. еще Бог назвал меня праведным. 하나님이 나를 내 아들이라고 얘기를 И 해주셔요. говорит, что я теперь сын Его Божий. 이보다 더 큰 기적이 어디가 Где 있어요? еще найдем больше чуда? 자, 또 한 가지 기적은 А еще одно чудо. 이렇게 아들 된 사람은 Вот человек, люди, ставшие детьми 이 Божьими, 땅에서 살 때에 когда живут на этой земле, 세상 사람들과 또렷하게 구별된 삶을 살아요. живут четко отделенно жизнью от мирских людей. 달라도 보통 다른 게 아니라 완전히 И не 달라요. просто отделяются от них, но полностью отделяются, то есть отличаются. 이것이 기적이에요. Это и есть чудо. 내가 성경을 읽고 Что я читаю Библию, 내가 теперь 하나님께 기도하고 молюсь Богу,
Богу, 교제를 기뻐하고 радуйся общению. 달라도 확 달라진 거잖아요. полностью ведь 여러분 изменился. 구원이라는 건 이런 거예요. Вы знаете, вот спасение в чем заключается? 낡은 집이 있는데 Вот есть старенький домик такой, 낡았어요. до того старенький, 자, обветшал, 리몬트를 하는 거예요. и нужно отремонтировать. 리몬트를 하면은 그 집이 그 집이에요. Но даже если отремонтируют, дом остается таким же домом. 구원이라는 거는요. И поэтому спасение 리몬트가 아니에요. это уже не 이 집을 ремонт. 완전히 무너뜨려 Это 버리고 просто полностью снести этот дом нужно 새 집을 짓는 거예요. и 새 집. построить новый дом. Вот 반짝반짝 что. 빛나요. чтобы он светился, этот дом. 얼굴빛이 다르고 И тогда и выражение лица у человека 눈빛이 다르고 другое, взгляд другой. 새로운 피조물이 돼 완전히 새로운 삶인 거예요. Как новое творение Божье живет совершенно новой жизнью. 사람들이 보고요. Чтобы люди, глядя на него, 옛날을 생각해요. они будут думать о прошлом его. 도대체 무슨 일이 있어서 이렇게 И 바뀌었지? думают, так что же произошло с ним, что он стал таким другим. 완전한 변화입니다. полное 이것이 изменение. 구원이에요. Вот это и есть спасение, понимаете? 조금 고치는 거 아닙니다. Не просто чуть-чуть отремонтировать. 자, 그래서 косметический 사람들은 ремонт. 그런 이적을 보고 놀래는 거예요. 우리를 А 보고 놀래. люди, глядя на такие чудеса, то есть глядя на нас, они должны удивляться. 그다음에 믿는 사람들이 다 함께 있었다. И что верующие люди собирались все вместе. 구원받은 사람은요 다 합니다. 다 Вот 함께 спасенные 있었다. люди, они входят в это все вместе были. 한 То 공동체입니다. есть одно, вот это община 한 одна. 몸으로 인식을 해요. 한 몸. То есть они признаются как одно тело. 한 몸이고 그 중에 어려운 사람에게 손을 펴서 돕는 거잖아요. Вот 그죠? будучи одним телом, мы протягиваем руку тем, кто нуждается в помощи. так? 몸만 하나가 아니라 마음도 하나예요. Не только тело одно, но и сердце одно. 날마다 마음을 같이 해서 То есть ежедневно они были в единодушии, как 성전에 написано, 모이기를 힘쓴다 и 그랬잖아요. старались собираться в храме. 자, 마귀의 역사는 А вот действие дьявола, 주님 오실 때가 가까워지면 когда вот ждем второе пришествие Господа, 모이는 것을 가볍게 여기는 쪽으로 일을 해요. 모이는 вот дьявол так работает, чтобы люди легкомысленно относились к собранию в 근데 церкви. 주님은요. 성령은요. А Дух Святой как? 모이는 것이 굉장히 중요하다는 쪽으로 역사를 해요. Действует так, чтобы понимали, что насколько важно собираться. 그래서 모임을 중요하게 생각합니다. 그리스도인이 교제하고 굉장히 중요하게 Христианин 생각해요. очень ценит, да, всякое собрание, вот 할 это 수만 있다면 общение, и по возможности 날마다 он бы, наверное, каждый день 처음에 собирался. 구원받은 사람들 날마다 모였다고 돼 있잖아요. Смотрите, ну первые в ранних церквях, они 우리가 ежедневно собирались. 우리도 날마다 모이면 더 좋아요. Конечно, было бы хорошо и нам бы ежедневно собираться. 날마다 모이자 그러면 다 죽는다 그럴걸요 Но 아마. если я бы сказал церкви, давайте ежедневно, все бы сказали, вы что, хотите убить нас? 전도 집회도 그냥 금요일, 토요일, 일요일 아주 그냥 간단하게. И вот потом библейский семинар, вот начиная с пятницы, субботы, 아이 воскресенья. 금요일 저녁은 좀 힘드니까 토요일, 일요일 이틀만 그냥 아주 그냥 보기 좋게. А кто-то сказал, да давайте не будем пятницу собираться, лучше полный день, суббота, 제가 воскресенье. 내년에는요. В следующем году 월요일부터 일요일까지 할 생각이에요. 월요일부터 일요일까지 날마다. планирую проводить вот эти библейские семинары с понедельника до воскресенья. 훈련 좀 Каждый 하자고, 훈련 день, 좀. чтобы вот 저녁마다 모여 나오시. 일과 끝내고 저녁마다 모여서 하나님 말씀 배우고 마음 새롭게 하고 чтобы 좀 каждый 이렇게 день 바뀌어 볼 필요가 после 있어요. работы приходили и слушали Слово Божие, чтобы в итоге поменялись. 뭐 우리 러시아는 토요일, 일요일만 모여 있는데 왜 갑자기 또 그래요? 뭐 또 이렇게 말할 사람 생길 Конечно, 거예요. будут протесты, скажут, в России только в субботу, воскресенье собираемся. Зачем это с понедельника каждый день? 자, 히브리서 Евреям, 10장 10 глава, 24절 25절 24-25 стихи, страница 270. 같이 Стихи 읽어보죠. 24-25 вместе читаем. Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви и добрым делам. Не будем оставлять собраний своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного. 모이기를 폐하는 어떤 사람들이 생겨나는 겁니다. То есть возникают люди, которые оставляют собрание, 자, 그러니까 모든 게 짧아지는 거예요. и тогда все укорачивается. 설교도 짧게. Поэтому и проповеди короткие 아이, выдают. 목사님 오늘 설교가 굉장히 은혜로웠습니다. Когда говорят, пастор, такую благодать получил сегодня от вашей проповеди. 아니, 2시간 하는데 그냥 Да. 설교가 1시간도 안 돼서 끝내버렸으니까 что 얼마나 обычно вы 은혜로워요. 2 часа, а тут за час уложились, поэтому такую благодать получил. 더 은혜로우려면 한 30분만 딱 하면 되죠. Ну, чтобы еще больше благодать получить, наверное, 너무너무 은혜로웠습니다. полчаса. и 전부 все- 다 그렇게 얘기하는 все бы 거예요. сказали, ну это вообще супер благодать сегодня получили.
얘기는 그게 아니잖아요. Но здесь же ведь не об этом речь. 사도 바울은요. Апостол 사도행 Павел, 20년 밤새도록 бывает, 설교했어요. что мы знаем, что он 밤새도록. всю ночь он благовествовал. 두란노 서원에서 3개월 동안 날마다 설교했어요. Училище Тирана ежедневно 로마에서 проповедовал. 붙잡혀 있을 때도 2년 동안 날마다 И 설교했어요. когда я в Риме находился в темнице, тоже ежедневно там. 근데 마지막 때가 되면은요. И в последние времена что происходит? 모이는 시간도 줄어들고 설교 시간도 Сокращается время 줄어들고 собраний, время проповедей. 교제하는 시간도 время общения 줄어들고 сокращается. 그래 이제 어떻게 해요? И потом что будет 아이 дальше? 주일에 좀 늦잠도 좀 Ой, 자고 в воскресенье хочется поспать еще 못 가면은 побольше. 뭐 인터넷으로 뭐 스마트폰으로 좀 Ничего 들으면 страшного. 되지 이제 막 Если- 사람들 마음속에 막 이런 거 올라와요. Не пойду в этот день, я потом по интернету послушаю. Вот такие приходят мысли к людям. 여러분 음식을 할 때에 Смотри, когда мы готовим пищу, 따뜻할 때 먹는 게 좋아요. 다 식어 хорошо 가지고 먹는 게 좋아요. поесть горячим, либо когда все остынет. Что 따뜻한 будет 게 лучше? 좋잖아요. Конечно, 그죠? пока тепленькое, 막 했을 때 горячее. 따뜻한 거. Вот чтобы свежее. 주일에 모여 가지고 이렇게 самое, 설교 듣는 воскресенье. 거요. 따뜻한 음식을 먹는 거예요. Когда 따뜻한 в 음식. воскресенье собираемся, вам дают теплую, горячую пищу. 근데 인터넷으로 듣는 А когда 거는요. по интернету 다 слушаем, 식은 음식 уже 먹는 все, 거예요. охлажденная, остывшая пища 제가 идет. 잘은 모르겠습니다. Я не знаю, хорошо, но 자, 그런데 원래 성경은 얼굴과 얼굴을 맞대고 설교하고 교제하는 거잖아요. 성경에서는 그렇게 в 가르칩니다. Библии как учится, да, когда эти проповедуют, лицом к лицу проповедовали раньше. 거기에 성령의 역사가 있다 И 그랬거든요. сказано, что вот там будет действие Святого Духа. 만약에 그런데 에크란으로 Но 들으면 когда мы через экраны смотрим, слушаем, 성령의 역사 한번 생각해 вот 봅시다. подумайте о действии Святого Духа. 우리가 배울 수는 Мы 있는데 можем, да, поучиться тут, 성령의 역사가 чему-то, 과연 있을까? что-то узнать от проповеди, но будет ли при этом действие Святого Духа? Вот вопрос. 물음표입니다. 제가 잘 То есть 모르겠어요. я вот точно не знаю, есть ли действие Святого Духа при этом. 편리하고 좋을지는 Может 몰라도 быть, удобно, комфортно так 진짜 слушать. 우리가 생각해야 될 것은 이런 것들이에요. Но мы должны думать на самом деле о следующем. 자, 그리고 집에서 떡을 떼고 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미한다. Итак, они ежедневно собирались, там преломляли хлеб, восхваляли Господа, 자, 떡을 뗀다. преломляли хлеб. 성찬을 통해서 То есть через причастие 주님의 은혜를 다시 한번 감사하고 еще раз помним, да, вспоминаем о благодати, 주님이 благодарим Его. 우리에게 맡기신 사명을 새롭게 하는 В это 거예요. время мы как раз обновляем полученную нам миссию. 고린도전서 11장에 성찬을 할 때마다 우리가 기억해야 될 게 뭐예요? Вот когда мы читаем о Коринфянам во время каждой проповеди, что мы должны 주님 вспоминать? 다시 오실 때까지 주님의 죽으심을 전하는 것이라고 했잖아요. 전하는 Вспоминание 것. о смерти Его, да, доколе Он придет, мы должны возвещать это. 그래서 사명을 새롭게 하는 거예요. То есть мы 사명을. обновляем свою миссию. 그것도 возложенную 들어있다는 нам. 겁니다. Это тоже включается. 그렇게 в части. 기쁨과 순전한 마음으로 살아가니까 다른 사람들이 보고 칭찬하는 거예요. И когда вот такой с радостью мы живем, проявляем послушание, другие люди смотрят на нас и будут хвалить нас. 자, 내가 구원받은 거를 И то, что я получил 자, спасение, 하나님이 아십니다. Бог знает об этом. 나는요? А я сам, 나도 알아요. я тоже знаю. 형제 자매들은요? А братья и сестры, 알아요. тоже знаю. 그 세상 사람들은요? А мирские люди, неверующие, 알아요. тоже знают. 다 알아요. 다. Все знают, получается. 요한복음 13장에요. Это Иоанна 13 главе. 너희가 서로 사랑하면 Если вы будете любить друг друга, 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 и 알리라. тогда все люди будут знать, что вы мои ученики. 누가 Да? 안다고요? Кто будут знать? 모든 사람이 Все, 안다 그랬어요. 모든 все 사람이. люди будут 너희가 знать, 서로 사랑하고 살아가는 걸 보면 глядя на вас, как вы любите друг друга и живете. 그리고 모든 사람이 알 뿐만 아니라 И не только все люди 그 будут 안에 знать, 역사가 있는 거예요. там будет еще действие среди вас. 그래서 이 결과가 뭐예요? То есть результат, значит, какой? 주께서 구원받은 사람을 날마다 더하시니라. Что Господь прилагал все больше спасаемых людей тогда. 끊이지 않는 성령의 역사가 나타나는 Ежедневно 겁니다. прилагал, да, спасаемых людей. Получается, действие спасения не прекращалось. 라오디게아 교회 시대를 살아가는 우리들은 А мы, живущие во 초대교회의 время 이런 모습으로 회복이 돼야 되고 이런 모습으로 바뀌어가야 되는 거예요. Ладикийской церкви, мы должны восстановиться, поменяться, да, ходить на ранние апостольские церкви. 시대적으로 주님 오실 때가 Если 가깝습니다. взять по времени, очень близко время второго 천국이 пришествия. 가까이에 있습니다. То есть Царство Божие приблизилось. 내가 문 밖에 서서 두드린다 Всё, 그랬는데 стучу у двери, стою у двери, 이때 стучусь. 가장 중요한 게 뭘까? И самое важное, что в это время? 첫 번째, Первое.
자기의 구원을 확실하게 하세요. чтобы четко утвердиться в своем спасении. 구원을요 확인해보고 또 확인해보는 거 Проверяйте, 잘하는 거예요, еще 그거. раз проверяйте, тут ничего плохого нет, это наоборот хорошо. 기준은 성경이죠, 물론. Только, конечно, на основе Библии 자, проверять. 그다음에 두 번째로 И второе, 교회 안에 굳게 서야 됩니다. крепко 뿌리를 стоять, 깊게 내려야 돼요. 가지를 넓게 펼쳐야 돼요. укорениться в своей церкви, ветви широко раскинуть. 서로 사랑하자 그 말이에요. Имейте в виду любить друг друга. 자, 그다음에 세 번째는요. Третье, что вы должны 열심을 내어 가지고 주님의 일에 최선을 다해야 돼요. быть ревностными в деле служения Богу. 많은 Да? 사람들이 자기의 일을 염려하고 자기 일만 А 생각을 то 하는데 часто мы думаем только о своих делах, переживаем за себя. 우리에게는 주님의 일이 있고 하나님의 일이 있는 Мы должны 거예요. помнить, что есть дело для Господа, для 특별히 Бога. 복음 전하는 일에 분발해야 И 됩니다. особенно мы должны очень быть активными, да, в деле 그다음에 благовествования. 네 번째로는요. И третье, в-четвертых, 뚜렷하게 구별되는 삶을 살아야 돼요. четко жить отделенной жизнью. 그래서 올바른 언행, То 말과 есть 행동, правильные слова, поступки должны быть, 증거하는 입술, слова, которые благовествуют, 증거하는 삶. свидетельствуют, чтобы в жизни мы могли 우리 구별은 свидетельствовать. 이런 걸로 증명이 됩니다. То есть вот эти отделением, тем самым мы как бы доказываем. 다섯 번째로요. И пятым пунктом, 몸과 마음을 가볍게 하세요. чтобы давайте облегчим тело свое и сердце. 달리기 경주하는 사람은요. Вспомним вот этих бегунов, которые 뭐 бегут, 넥타이 да? 메고 양복 Да. 입고 안 하잖아요, Они же 그죠? не в пиджаках, не в галстуке бегут. 몸을 да? 최대한 가볍게 하는 거예요. Максимально они 자, 그럼 어떻게 하는 것이 облегчают. 가벼운 А 것일까? вот для нас что же является вот облегченном виде быть? 나 오늘 저녁에 죽는다. Что я сегодня вечером умру. 오늘 저녁에 곧 죽을 사람처럼 생각하고 삶 모든 걸 정리를 해요. Вот настраиваться как бы на это и быть всегда готовым, да, поэтому быть налегке просто. 남겨진 것들을 누군가가 봤을 때 А когда кто-то увидит, что осталось после меня, 나를 부끄럽게 할 것들이 있는지 Да. 한번 생각을 해봐요. подумайте, может, мне это как раз постыдит меня, мне будет стыдно. 틀림없이 이런 것들이 Вот 있어요. явно, наверное, все есть у каждого. 내가 죽었을 때에 Когда я умру, 내가 나를 정리하는 게 и 아니잖아요. я же уже буду, да, давать оценку свою. 누군가 내 кто-то 모든 것을 увидит, 정리를 할 все 텐데 равно будет упорядочить после того, что 나를 부끄럽게 하는 것은 없을까? после меня что осталось, а может что-то постыдное будет для меня останется. 이런 것들을 가지는 정리해야 То есть в этом 됩니다. плане 그리스도인들은 нужно упорядочить все хорошо, если мы христиане. 막 아파가지고 А когда ты 이제 곧 болен, 죽게 생겼는데 유언 쓸 생각하지 마시고 не надо перед смертью там писать вот эти завещания. 지금 쓰세요. 지금. Сейчас пишите. 지금 유언 써 두세요. Напишите, пусть оно лежит. 정신이 맑을 때에 Когда в здравом уме, 그 рассудке, 이야기하세요. говорите своим, 아무개야. послушай. 나 죽으면 여기 서랍 열어봐. Когда я умру, вот там откроешь такую полочку, место потайное. 거기 이따 내 그- 유언 들어있거든. Увидишь завещание мое. 사진도 찍어두세요. И даже сфотографируйте у себя, оставьте. 뭐 여기 어떻게 하는지 А не знаю, 모르겠는데 как в России это делать. 죽으면 이렇게 사진도 딱 이렇게 보여주잖아요, 그죠? То есть, когда вот фотографии же обычно, да, когда 그거- человек умирает, 그것도 показывают. 준비해 두세요. 미리 준비해 두세요. 무슨 나중에 фотографии будут 돌아가셨는데 у вас 사진이 없어가지고 찾게 만들지 말고. Где так в суете человек умер, да, и тут начинают искать фотографии, фото его. 하여튼 내가 오늘 죽는다면은 То есть, если сегодня умру, 부끄럽게 할 것이 없을까? не будет ли постыдно 모든 что-то 걸 и остаться? 가지런히 정리하세요. То есть 다섯 все 번째로. хорошо, хорошо, все будет в порядке, стройно, все упорядочено. 기억하시겠습니까? Запомнили, да? 구원을 확실하게 할 것, Утвердиться в своем спасении. 서로 사랑할 것, 교회 안에 В 국수. церкви продолжать любить друг друга. 복음 전하는 일에 힘낼 것, Быть ревностным благовествованием. 뚜렷하게 구별되게 살 것, Четко отделиться от мирской людей. Мирских. 죽을 사람처럼 자기 삶을 딱 정리하고 살 것. Все, упорядочить все, как будто вот-вот я скоро умру. 그게 준비하는 거예요, 준비. Это 그게 есть- 열심을 내는 거고 Это и 돌이키는 есть 거고. быть 그래서 ревностным и покаяться. 우리 모임 안에 이 교회 안에 그런 일들이 가득하기를 바랍니다. Я желаю, чтобы все это было в вашей церкви, в вашем собрании. 이게 하나님께 기쁨이 될 거라고 Я 생각합니다. верю, что ваша церковь будет угодна Богу. 예, 여기까지 Я на 말씀드릴게요. это все. 예, 같이 Давайте 기도하겠습니다. помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарю Тебя, Господь наш. 주님 오실 때가 가까운 이 시대에 무슨 더욱더 또 깨어서 время? 살 수 있도록 도와주시옵소서. Когда, Господь, в ожидании второго пришествия Господа, дай нам жить, пробудясь,
이 베제르 교회를 통해서 생명의 역사가 그치지 않고 계속해서 일어날 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благослови эту церковь Петербургскую, Господь, чтобы через эту церковь не прекращалось дело спасения душ людских. 우리가 안으로 더욱더 서로를 사랑하고 밖으로 끊임없이 복음 전하는 일에 분발하도록 일깨워 И 주시옵소서. дай нам, Господь, пробуди нас, Господь, чтобы мы более активно жили так, что внутри церкви была любовь друг к другу, а внешне мы больше благовествовали другим людям. 사역하시는 목사님께 필요한 지혜와 힘을 더해 주시옵소서. Благослови пастора Сергея, который руководит этой церковью, дай ему нужно мудрость, силу ему дай большую. 교회 형제자매들 더욱더 서로 사랑하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. И меняй всех верующих в церкви, чтобы они больше любили друг друга. 남은 모든 일정도 주님 손에 의지하며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И все время сегодняшнего дня мы поручаем Твои драгоценные руки и во имя Господа нашего Иисуса Христа молимся. 아멘. 예. 감사합니다. Спасибо вам. 광고 전에 한 가지만 말씀드릴게요.